game time. Let's join our commentary team, Hamish Mackay, Grant Fox, AJ Whedon, and Andrew Mertens. Thanks very much, Mike. 2007 Rugby World Cup quarterfinal at the Millennium Stadium in Cardiff. The veteran Fabian Pelouse out on this magnificent venue. The All Blacks against France. The All Blacks unbeaten in Pool C. France, an opening match, lost to Argentina. Bounced back to beat the Irish. The winner will play England in the semi-final after their 12-10 win over Australia and Marseille. Four more years, George. There's Serge Bitson. Take a look at this magnificent ground. The last time these two teams met in the Rugby World Cup, 2003, third and fourth. Perfect conditions here. Forget about that game. 1987, the first ever final. As we have a look now at the toss, Ibanez and Richie McCaw. Ibanez wins the toss. Referee Wayne Bartz. The Millennium Stadium, a quick comment on 1987. Grant Fox in the three sport commentary team, a wonderful memory for you. That was a long time ago now, Hamish. But a great occasion, the first ever Rugby World Cup final. We sort of felt France may have played their final against Australia in the semi-final. So took a while to crack them, but we ultimately did it in the second half. The All Blacks in their alternate strip of the silver and black. It's been the great jersey debate. AJ Whitten was in that 1987 final team. AJ, quick word from you. Magnificent atmosphere here. Oh, fantastic. Great to be here, Amos. But yes, it was a combination of 6 weeks of hard work coming together at the right time and playing some superb rugby, but also to right a few wrongs in 1986 when the All Blacks toured there. We were beaten up, really, in Nantes. And I remember the catchphrase in the shed, Fox, before we went out was, remember Nantes. And I think we sort of rectified that situation. Now come the French side, ready to make their way with the tracksuit top still on, just preventing us to see what jersey they will wear. The word is it will be the French blue, despite the instruction to wear the white. They're in the white shorts. 1999 was the other game we must talk about, the semi-final, 43-21. And playing that day, it was described by Anton Oliver this week as the day we got mugged. Is that how you remember it, Andrew Mertens? Well, certainly it was a bitter experience, and the unexpected nature of it was, I guess, not so much the result. We didn't expect to win, but the way that the French played, and they played some fantastic rugby, and we did get that feeling we'd been mugged. Stand by, here they come. Two wonderfully proud rugby nations into the brilliant cauldron of the Millennium Stadium in Cardiff. We've already seen today Australia exit, stage left, gone, all over. Beaten by a resurgent England team, the defending world champions, into the semi-finals. New Zealand rugby's obsession with the World Cup. Judgment day one of three. Possibly. We hope. Fingers crossed. Preparing now for the national anthems. Nouvelle-Zélande, France.
So the All Black lineup. Anton Oliver. Remembered 1999. Здравствуйте, друзья, с вами телеканал «Спорт», и мы приглашаем вас в Уэльс, город Кардифф, «Миллениум». По случаю крыша закрыта. Практически 80 тысяч зрителей в этом замкнутом пространстве. Огромный дворец спорта, если хотите, и Новая Зеландия готовится к своей хаке. Посмотрите на взгляд Шабаля, да. Самое удивительное, что они не исполнили Капа Упангу. Самый воинственный вариант. Это может говорить о том, что Новая Зеландия не считает Францию серьезным соперником и резервирует эту самую Капа Упангу на более дальние стадии Кубка мира. Если я прав, то как бы не вышло как с Австралией, не далее как сегодня, обращаюсь всех к Дмитрию Шмакову. Даже не знаю, что вам ответить, Алексей, на этот, для меня оба, и даже не оба, а несколько вариантов хаки, они все воинственные, все в хорошем смысле этого слова кровожадные. Но вы видели, что сборная Франции не оставила свободного пространства, да, для танца. Они вышли к самому центру, сократили до минимума, показав эти расстояния, показав этим, что совершенно не боятся вот этих воинственных плясок и песен полинезийских народов, лучшими представителями пока которых в регбином сообществе являются представители Новой Зеландии. И вот начальный удар с мячом. С мячом Франция. Пусть вас не вводит вот этот темный цвет в заблуждение. Это не черный, это темно-синий. Франция выиграла жеребьевку. Она считается принимающей стороной. И поэтому, несмотря на то, что счет будет идти от Новой Зеландии, именно Франция выбирала цвет, поскольку они выбрали темно-синий, то Новой Зеландии ничего не оставалось. Как уже они играли на этом Кубке мира в матче против Шотландии. Свой резервный вариант. Не так, что не All Blacks, а All Greys сегодня. All Greys, да, вполне возможно. Но мы всегда в уме держим All Blacks. И вот эти ребята, а именно Дэн Картер, после начального удара получил мяч и очень приличным ударом вынес его на чужую половину поля. Вследствие чего хукер сборной Франции и Банес вот вводит мяч сейчас из-за бровки поля. Первый коридор в этой встрече. И Банес застал еще тот матч, где Франция феноменально, сенсационно переиграла Новую Зеландию, уступая с разницей в 20 очков по ходу встречи. Во втором периоде они смогли переломить абсолютно ход игры, вырваться вперед и выиграть. Причем это было на Кубке мира. Это было в 99-м году, 8 лет назад. Полуфинал в Лондоне на Твикенхеме. 43-31 тогда выиграла Франция. Но я почему так акцентирую именно на этом внимание? Потому что вообще в истории 45 игр, а играют они между собой, между прочим, с 1906 года. И тогда встречались где? На Парк де Пранс. И Новая Зеландия выиграла 38-8. Вот больше века уже прошло больше с этой игры. Да. В общей сложности 45 игр. И счет здесь разгромный. 34 раза выигрывала Новая Зеландия. Мы видели, на 60 килограмм сегодня ее схватка тяжелее. Лишь 10 побед у Франции, включая вот ту историческую, о которой мы говорили. И одна ничья. Причем ничья была где? На Стад де Франс. На Стад де Франс, где, конечно, Франция хотела бы играть в своих домашних четвертьфиналах. Это было бы логично. Но вот как вышло. Давайте объясним. В общей сложности из 48 игр, которые в календаре этого Кубка мира, 6 проходили на территории Великобритании. 2 в Шотландии и 4 здесь в Уэльсе, включая один четвертьфинал. Это было обещано Уэльсу французами в свое время. И Уэльс сказал: хорошо, мы примем один четвертьфинал. Как вышло, как бы точку соревнования, но мы хотим принять Новую Зеландию.
ну, не Новую Зеландию, а победителя той группы официально, естественно. Да, где будет играть Новая Зеландия? Сколько она, скорее всего, выиграла бы свою группу? Французы сказали, хорошо. Почему они так легко согласились? Потому что, еще раз, не будем забывать о том, что когда была жеребьевка, у нас есть так называемые корзины. И в первой корзине были четыре сильнейших сборных, четыре сборных полуфиналиста прошлого Кубка мира. Соответственно, там были Англия, там была Австралия, там была Новая Зеландия и там была Франция. Поэтому выиграй каждая из этих сборных свою группу, и проблем бы не возникло. И Франция не смогла бы встретиться в четвертьфинале с Новой Зеландией, и поэтому, грубо говоря, на Кардиффе не пришлось бы им играть. Что произошло на самом деле? Англия закончила второй в своей группе, там ЮАР, мы помним, первенствовала. И Франция закончила из-за своего поражения аргентинцев, мы помним, как раз на Стад де Франс. Как они потом не выигрывали, аргентинцы тоже не проиграли больше. Соответственно, Франция оказалась второй и вышла на Новую Зеландию. Вот таким образом французы умудрились на своем домашнем Кубке мира важнейший матч четвертьфинала проводить, ну, грубо говоря, на чужой территории, за границей. За Ла-Маншем, и даже еще Уэльс с другой стороны расположена, если брать Великобританию. Ну и вот на что, четвертая минута встречи, в атаке была до четвертой минуты, атаковала сборная Новой Зеландии. Очень неплохо раскатали веер в правую сторону, и вот Макдональд там в силовом контакте, сохраняя мяч, с попеременным успехом поатаковали. И вот сейчас после выноса мяча в аут французами. Антон Оливер готовится вводить. Мяч, на ваших экранах. Главный тренер сборной Франции в окружении своих соратников. Где-то недалеко, чуть ниже, я так думаю, находится и премьер-министр Франции, который присутствует. Да и президент там тоже присутствует. Мы видели Саркози. Да, то есть вся верхушка французского руководство страны присутствует здесь. Но и дама Хелен Кларк, которая является премьер-министром Новой Зеландии, также прилетела за двое суток фактически полета сюда, чтобы поддержать своих регбистов. Интересно, останется ли в случае их победы еще на две недели. Что касается оппонента Лапорта, то Грэм Хенри на ваших экранах, Серж Бицен на поле, и, судя по всему, такой легкий нокдаун он получил после одного из столкновений. Ну, что-то если совсем, не нокаут. Да, совсем нехорошо игроку. Бицен не молодой уже игрок, 33 года. Один из самых возрастных, если не брать первой линии, да, где Ибанес 34 года, Девилье 35. Ну и Пелуса, естественно, 34-летнего. То затем-то идет как раз вся остальная сборная достаточно молодая. Вот, вы знаете, вот да, Рока Кука, ну... Вот этот контакт вот и привел, я так понимаю, да, к таким последствиям на данный момент. И там свой еще добавил коленом, мы видим. Ну, я думаю, что пришелся еще этот контакт в область... Зева там могучий игрок. В область шеи еще где-то, вот от ключицы к шее. Поэтому... Там довели его, блокировал сверху. Я думаю, что это будет замена, потому что... Да, совсем ему плохо. А, кстати, Грэм Хенри, он... Берег Рококо как раз для этих стадий. Многих вызывало удивление, но из четырех матчей в группе только два сыграл Рококо и умудрился в этих двух матчах занести пять попыток. Совсем неестественные руки мы видим у Сержа. И ну, сейчас, боюсь, думаю, что он до сих пор в себя-то не пришел, скорее всего. Вот сознание. Мы видим 33 года игроку, 62 матча. И для игрока схватки, между прочим, достаточно много очков, потому что он не является бьющим. Значит, все его очки, которые вы видели, были набраны попытками именно. Мы видим, что он не сразу потерял сознание, он еще начал приподниматься. Да, досталось ему еще и коленом от своего же товарища по сборной. Ну, вынужденная остановка игры, вот такие тревожные лица у его товарищей по команде. Да, потеря на четвертой минуте игрока третьей линии и такого ведущего опытного игрока, это... Не самое лучшее начало для французской сборной. Мы видели лицо арбитра, мелькнуло на наших экранах. Уэйн Барнс, англичанин, по иронии судьбы, поскольку никто не ждал, что Англия выйдет из четвертьфинала, и поднимается Бицен, все-таки пришел в сознание. Так вот, напомним, что в полуфинале победитель вот этой пары как раз выходит теперь не на Австралию, а на Англию, которая феноменально 12-10 да, сегодня смогла преодолеть Уоллабис. Первый четвертьфинал, конечно, принес, ну, для меня, наверное, это вторая сенсация Кубка мира. Первая сенсация, это как раз, наверное, поражение сборной Франции от Аргентины в стартовом матче этого Кубка мира. А вот
совершенно непредсказуемая игра австралийцев в первом четвертьфинале. Они уступили всего 2 очка сборной Англии. Но если быть точнее, они уступили эти 2 очка Джонни Уилкинсону, основному игроку английской сборной, основному бьющему. Палочки-выручалочки этой команды. Все 12 очков. Нет. Попытки не было. Хотя бы у австралийцев была, пусть там трудовая, но все-таки попытка со стороны Лота Туквиля. Но вот мы уже обсуждали в первом репортаже о том, что отсутствие Джонни Уилкинсона в составе команды, оно, по-моему, напрочь лишает команду и каких-то волевых качеств, и осмысленной игры, что вот и было продемонстрировано английскими регбистами в матче против ЮАР, который они с треском провалили под 0-0-36. И мы помним, что уже тогда буквально похоронили команду, морально похоронили болельщики. Но сборная Англии сотворила чудо в сегодняшнем четвертьфинале и смогла выстоять, и не просто выстоять, а победить сборную Австралии со счетом 12-10. А мы видим, что... Нам не зря Шабеля показывали, потому что если Бицент сейчас все-таки не сможет продолжить... Он не сможет, это явно не сможет. Проблема в том, что у них есть Аронор Дуки, и у них есть Шабаль на замене. Шабаль, в принципе, игрок второй линии. Конечно, это взаимозаменяемое, да? Он может, наверное, сыграть и в третьей, где Серж Бицен обычно играет, но... Нет, мы видим, все-таки Эммануэл Аронардуки выходит. Имя и фамилия выдают в нем уроженцы страны басков. Да. На Пиренеях. Да, и вот тяжелое столкновение. Всего 4 минуты и 32, потому что мы видим, тяжелое столкновение до сих пор приходит в себя. Ну и, конечно, для него выступление, я думаю, что в этом матче закончилось точно. Ну а при не самом удачном раскладе и при неудачном выступлении сборной Франции. И в турнире, для всех его коллег тоже оно закончится через уже менее чем. Причем столкновение не было каким-то грубым. Это было абсолютно игровое столкновение. Но так получилось. Так получилось. Так вот, Барнс мы видели сейчас вестит. Уэйн Барнс англичанин. Помогать ему будут Тони Спредбери, также англичанин. И Джонатан Каплан из ЮАР. И на телеповторах Крис Уайт, также англичанин. Почему ваше внимание заостряю? Ну, во-первых, принято всегда на чемпионатах помогать хозяевам. Пусть даже играем в Уэльсе, хозяева Франции. А во-вторых, вы сами понимаете, что, наверное, Англия теперь, когда она, вопреки ожиданиям, попала в полуфинал, ей бы хотелось все-таки, может быть, не такого грозного соперника, как All Blacks. С другой стороны, французы их традиционные соперники. Вот 2 тест-матча они проиграли, англичане французам. Но все-таки, как психологически, наверное, All Blacks представляются куда более серьезным соперником. Да, но в случае выхода французов играть англичанам придется во Франции уже. Но им в любом случае придется играть во Франции. Я просто хочу сказать, что если уж из двух зол... Выбирать. Наверное, вот... Я не совсем не хочу сказать... Франция меньше, скажем. Я это все не к тому, что будет сейчас откровенно судейская бригада там засуживать All Blacks. Конечно. Но могут возникнуть ситуации, и тогда придется, наверное, Барнсу тяжело, если ему придется решать вот спорные, совсем уж спорные эпизоды. Я думаю, что правильнее было бы эти оба матча играть в одно и то же время. Но тут, тут телевизионные трансляции, попытка пробить дропгол, неудачная попытка. Неудачная попытка на ваших экранах, Дамиан Трейли. Трей, кстати, мы видим, переведен в защитники. Почему? Потому что Потрено у нас в запасе. И так что Трей, который очень неплохо справлялся, в принципе, со своими обязанностями, он был даже не крыльевым, он был центральным трехчетвертным. Да, и вот он перешел в защитники. Вообще, если говорить о запасных, здесь очень интересный момент. Грэм Хенри, он выставил все лучшее, что у него есть на поле. Потому что у нас и Сививату, и Рококо одновременно. По центру МакАлистер, Мулиано. И, соответственно, Мулиано мы видим перевели наоборот, вперед. То есть Макдональду доверили вот этот пост 15-го, чтобы все 4 под Картером трехчетвертных были лучше, что есть у Новой Зеландии. Да, вот Картер как раз с мячом на ваших экранах. Вот. Понятно. С десятым своим традиционным номером. По его поводу до последнего волновались журналисты новозеландские, потому что еще вплоть до сегодняшнего утра было неизвестно, сможет ли он выйти на этот матч или нет. Может быть, в качестве бьющего он и допускал несколько ошибок в последних матчах чаще, чем обычно. Но в любом случае, во-первых, ни одной только золотой ногой, или как мы его присудили, платиновой, исчерпывается его задача. Это естественно распасовщик, это естественно диспетчер веера, ценный. И, может быть, несмотря на силу там Брэндона Леонарда или Ника Иванса, все-таки
с Картером играть надежнее Новой Зеландии? Я думаю, что Картер на данный момент определяет вообще стиль игры Новой Зеландии, потому что это, ну, если для тех, кто, может быть, не понимает и судит о регби, так сказать, упрощенным вариантом, чем здоровее игрок, тем полезнее. Ну, для первой линии. Да, ну, что. В регби не всегда так, а вот Картер это, ну, как сказать, это наше все для новозеландцев, для новозеландской сборной, потому что это игрок, который определяет, что будет делать команда, что, как она будет играть, и в общем-то, от его уверенной игры и в нападении, и в защите, и зависит от характера, рисунок игры. А еще одно наше все для новозеландцев, вы только что видели крупным планом, это их капитан Ричи Макоу, капитан, который играет в третьей линии схватки и кладет такое количество попыток, которые не все трехчетвертные в других сборных кладут. Да. Это плюс к своим прямым капитанским функциям. Ну, во-первых, новозеландцы вообще очень результативно выступают в этом чемпионате, в этом Кубке мира. Набрали они огромное количество очков в групповом турнире. Вот. И с такой разницей шикарно они Знаете, вышли. Знаете сколько? 309. Да, 309, а пропустили 35 за 4 игры. Соответственно, у них плюс 274. То есть это феноменальный результат. А вот смотрите, у Франции, которая очень неплохо играла, если не считать Аргентину, да, 188 набрали, 37 пропустили. Вроде бы тоже прекрасно, плюс 151. Но это на 120 разница меньше за 4 игры, чем у Новой Зеландии. По попыткам Франция занесла 24, пропустила 3. То есть плюс 21. Новая Зеландия пропустила, правда, 4. Это единственный компонент, где они чуть хуже французов. Зато занесла 46 попыток, и у них разница плюс 42. Вот если говорить о том, как в группах. Но тут, и, кстати, да, у Франции тоже было два сильных соперника в группе. Ирландию они уверенно переиграли, но Аргентине, из-за чего вот здесь, как мы говорили, они встречаются с All Blacks сейчас, да, проиграли. В то время как мы помним, что с Италией был полный разгром у Новой Зеландии, а с Шотландией вовсе 40-0. Вот к вопросу, с другой стороны, да, когда мы говорили про Австралию и Англию, там примерно такая же статистика, да, Дмитрий. Да. Вот, так что нельзя ни о чем судить заранее, я думаю, только по одним цифрам. Все решается в одной конкретно взятой игре. Я думаю, если бы, конечно, на Стад де Франс играли, французам было бы комфортнее. В том числе и потому, что 2002 годом датирована именно на Стад де Франс последняя ничья этих двух сборных. 20-20 тогда было. Вот это было 5 лет назад. С тех пор постоянно Франция проигрывала Новой Зеландии. Что не встреча, то поражение. Причем были и достаточно, как в прошлом году тоже на Стад де Франс 23-11, достаточно, скажем так, ну, почетные, да, но вот когда Франция отправилась в турне в этом году в июне, 2 и 9 числа играли в Окленде и Веллингтоне, 42-11 и 61-10. Кстати, в оправдание Ляпорта можно только сказать, что это был экспериментальный молодежный состав. Практически никого из тех, кого мы сейчас видим на поле, там не было. Но в любом случае цифры 61-10, это больше похоже на Новая Зеландия, Румыния, если хотите. Но никак примерно не, так, но никак да. не Новая Зеландия, Франция. Да. Новая Зеландия, Италия, может быть, да. поближе. Примерно то, что мы и видели. Кстати. Хотя, в общем-то, итальянцы прогрессирующая команда, которая... Вот если не брать, опять же, их матча против Новой Зеландии, мы помним, там с Шотландией все решилось в одно очко до последних минут. Собственно, как у нас и сегодня в четвертьфинале в другом. Ну вот сейчас, как можно охарактеризовать вот данный этап игры? 10 минут, 11 минут, если быть точнее, сыграно. Новая Зеландия уверенно контролирует мяч. Вот попытки играть пока на руках веером, попытки в основном индивидуальные. И вот они натыкаются на хорошую очень оборону французов, но тем не менее сохраняют мяч. Стояло. И, в общем-то, вот сейчас Новая Зеландия находится в такой стадии, они ищут дырки. Вот сейчас они разыграли лишнего. Вот до края догнали мяч. И вот здесь вот... Очень неплохой пас. Очень хорошо. Джерри Коллинс. Можно пас, играть. Не было нарушений. Можно играть. Вот давайте последим за действиями новой зеландской команды. Пока они как бы прокачивают французов на те места, где у них могут дырки. Вот посмотрите. Это был, мне кажется, Макдональд. Это очень технично сыграно. И вот здесь вот... Он через Люка Макалистера пробовал сыграть. Через как раз центрального... Прошу прощения, это был Макалистер. Да. Я очень... Не, Макдональд участвовал в начале комбинации. Да. Вот он сейчас справа пытается прорваться, поддержать там Саяла борется. Келлахер на мяче. На этот раз он все-таки свои функции девятого номера выполняет. И бросает Рококо. Я думаю, что очень по первым минутам вот очень нелегко придется французам. И вот тем более, что Новая Зеландия зарабатывает вот право. Вот и первый тест Картера. Да, ну Картер вот медленно так походит к мячу. Поблагодарил Байрона Келлахера. Да, это линия 9-10. Ну что, посмотрим. Вот Рококо в атаке. Да. Рококо, напомню, вам высокий уже, захват мне показалось. Уже достиг, ну, скажем, такого неутешительного результата для французов. Своим мощным контактом он вывел из строя шестого номера Сержа Бетсона. И вот
такое неутешительное начало для Франции. И вот еще заработанный штрафной. Для вполне пробиваемая позиция для Дэна Картера. Вот мы смотрим. Всего лишь 25 лет этому игроку. 668 очков. Да, но 25 лет. Еще впереди у игрока этой позиции как минимум игровых. Ну, почти 10 лет хороших. А про эти очки вы помните, когда мы 13 показывали? Он и против Австралии индивидуально, и против ЮАР индивидуально набрал больше, чем по 100 очков против каждой из них. Только в очных встречах. Это выдающийся игрок. Невероятно. Ведь это не против Португалии, понимаете? Это Вадим Ибери еще. И здесь сейчас достаточно легкая позиция для открытия счета. И счет открыт. Картер открывает счет. На 14-й минуте Новая Зеландия впереди 3-0. Но Грэм Хенри недоволен. Недоволен тем, что, может быть, не смогли сразу смять, сразу занести. И таким образом вот положить начало достаточно, не то чтобы даже результативной, но психологической выиграть вот эту психологическую войну. Но Новой Зеландии, еще раз хочу сказать, что это такой, все команды, это как такой живой организм, который... Но Новая Зеландия, она чем и отличается, она очень хорошо эволюционирует, если можно так сказать, во время игры. По ходу матча. Она умеет, как хороший боксер, который умеет поменять стиль во время поединка, умеет перестроиться, может быть, поменять стойку слева направо кому-то... природой дозволено, скажем так. Также Новая Зеландия, она постоянно изменяет игру. Вот мы сможем в этом, я надеюсь, убедиться по этому матчу. Пока, в общем-то, сборная Новой Зеландии, нельзя сказать, что она физически превосходит французов. Нет? Совершенно нет, потому что... Однако вот мы видели, больше 60 уже владения, да, 67 территория. Вот по 22 метрам только там практически равенство, 54-46. Но только потому, что ни та, ни другая команда много времени-то не провели, считанные секунды в чужих 22 метрах, пожалуй. Отыграли свой коридор французы. Продвижения никакого у них нету, очень плотно стоят новозеландцы. Посмотрите, крепко все сцепились, не дают продвигаться. И что остается делать французам? Быстро выводить сейчас мяч куда-то в сторону. Вот интересная статистика по захватам сейчас, и она о многом говорит. У Франции уже 22, у Новой Зеландии 6. А это значит, что мяч все время у новозеландцев, их все время надо захватывать, потому что иначе будет плохо. А причем у новозеландцев есть такое, я не могу сказать, что это как характерный стиль, но, в общем-то, команда, которая является первым номером международного рейтинга, они играют, в общем-то, можно обратить внимание, каждый игрок может на себя стянуть как минимум двух соперников, и еще в этом в тяжелом положении, когда он находится, скажем так, в захвате, успевает отдать мяч своим партнерам, которых у него, как обычно, будет с двух сторон по несколько человек. Вот это очень хорошо у них отработано. Вот Макдональд как раз крупным планом на наших экранах. 30-летний, один из самых возрастных, кстати, вот во всей этой линии. Именно поэтому его чуть-чуть Грэм Хенри назад отправил. И достаточно молодые. Там Сививату 25, Макалистер 24, Мляна 27. Рококока 24 года тоже Пожалуйста, то есть еще и следующий Кубок мира, который они у себя дома проведут, кстати, через 4 года новозеландцы. Я думаю, что вот этот костяк должен сохраниться. Но еще надо не забывать, что Барен Келлихер, он тоже возрастной уже игрок. Для 9 номера 31 год. Это уже, так сказать... Он чуть-чуть всегда был в тени. Вот, посмотрите, очень как индивидуально играет. Макалистер-то проходит. И вот то, что я говорил, стянул на себя игроков, и, посмотрите, успел отдать пас на набегающего. Его же вот сейчас быстро нужно доставать мяч, его побыстрее нужно действовать. Здесь Коллинсу не удалось быстро, но подхват. Ну вот посмотрите, если сейчас до края будет попытка, Если сейчас нападающими. Вот мы смотрим за действиями арбитра бокового. Сейчас они совещаются. Эли Уильямс. Давайте не будем спешить, потому что... Пас вперед был? Нет, могла нога быть за линией поля. Сейчас мы посмотрим. Пока мы держим в уме, что красивую попытку совершили новозеландцы. Там Сививату на левом фланге очень неплохо действовал. Вот смотрим. Правда, вот последний пас пошел, мы видим, как раз от Родни Саайелы. Ну что, что раньше? Вот смотрите, нога в ауте. Да. Ну что... По-моему, все ясно. Мы поясним, что это правило, оно не столь садистское, как чем многим покажется. Типа, подумаешь, в ауте, положил-то правильно. Дело в том, что иначе, если бы не было этого правила, это бы провоцировало игроков некоторых стоять постоянно. Знаете, это почему и в футболе есть так называемое вне игры, да, офсайд. Да, ну, просто чтобы люди не стояли втроем у ворот или у зачетки в данной ситуации и не ждали паса. Но напомним, что Крис Уайт, видеорефери этого матча, представитель Англии. Вот сейчас он как раз прокручивает с разных камер. Нет попытки, говорит арбитр. No try. Все мы слышим вот эти команды и действия арбитра. А Келлахер недоволен был. Он подошел узнать у Барнса, почему же, собственно. Но звоночек для французов прозвучал, потому что, посмотрите, игрок второй линии на позиции. Будем считать, что если бы этой ноги не было, но оборону-то разорвали все равно. Да.
А вот здесь вот, ну, неточный вброс, должны были оказаться на мяче. В принципе, оказались раньше французские игроки, потому что они просто-напросто стояли ближе к коридору. Ну и сейчас что остается? Только выносить мяч. Будет быстрый вброс, да. Просто там можно было спокойно, можно было и медленнее даже. Вот подсказывается. Кардифф 14 градусов всего-навсего, несмотря на закрытую крышу. Но я думаю, что здесь сейчас 80 тысяч. Вот как хорошо сыграно на кратке. Вы знаете, просто начинают... Ну все, это будет попытка. Джерри Коллинс опять обратно на него. Есть попытка, конечно. 12-й номер, 12-й. Люк МакАлистер. И посмотрите, то, о чем я говорил. Какая изумительная поддержка идет у игроков. Вот, кажется, уже пробежали все, уже отдавать мяч некому. Но все равно находится игрок, который этот мяч подберет. И вот мы видим довольного Люка МакАлистера. Он вообще создает вот такие прорывы. Грубо говоря, он... Вот на коротке, замечательно, да? Сыграно. Поддерживает его, вот он. И когда он понимает, что клещи сжимаются назад. Да, и вот сейчас... Потому что он знал, что МакАлистер, не отдав пас, не остановится, а продолжит. А с чего все началось? Замечательно просто сыграл Дэн Картер, потому что свели они, так сказать, французских игроков к тому моменту, что они начали переключаться на чужих. Не каждый там 12-12 удержать. Вот, и мы видим, довольный МакАлистер. Мне приятно, что я лично знаю этого человека. Мы с ним общались, будучи в Шотландии на молодежном чемпионате мира в 2004 году. Очень приятный парень. Играл он тогда за сборную Новой Зеландии. Она играла против сборной России. Конечно, для нас неутешительно мы тогда сыграли. Мы уступили Новой Зеландии. Но это был бесценный опыт. Таким образом, 10-0. 5 очков у Картера, 5 у МакАлистера. Половина первого тайма еще не сыграна, а преимущество уже достаточно солидное. Средний счет всех игр 45, как мы говорим, с 1906 года этих сборных между собой 25-13. Так что, соответственно, 12 очков средний разрыв. 1908 года, насколько я помню. Шестого? Да, как раз на Парк де Пренс. Ну, естественно, несколько раз перестроен. Потому что, кстати, это же был первый матч, который сборная Франции провела в год создания Федерации. Нет, Федерация у них вообще в 19-м официально создана. То есть столетие регби началось во Франции как раз в 2006 году. Вот, насколько я помню, было это событие. Было красочное у них там... Вот это было столетие как раз этого матча. А Федерация... Да, потому что был такой поезд железнодорожный, проезжал с ветеранами там. Ну, и с теми, кто играл, конечно, в том матче. Это было бы... Вообще, Алексей, если так вспоминать историю, скажем, российскую того времени, да, 1905 год, всем памятен в России как такой год уже начала смуты, скажем, такой определенный. А тут в регби играли в Европе. И, в общем-то, и в Первой мировой еще не было. Вот такие года были. Да. А к этому моменту, если мы говорим, Франции-то еще оставалось 13 лет до создания своей федерации. А уже 14 лет, как она была в Новой Зеландии. 1892 год, время создания. И мы видим, что к тому моменту, еще раз напомним, счет самой первой кочной встречи 38-8. То есть уже к тому моменту, когда французы только учились, новозеландцы уже прекрасно играли в регби. Играли это в основном, скажем так, те новозеландцы, которые перебрались... Туманного Альбиона, в общем-то, да. Потому что в тот момент, конечно, не представители коренных народов. Но зато, когда они их научили, они, в общем, да, конкурентов себе создали. Рококок играют очень неплохо. И Саяла. Ну, скажем, и Дэн Картер играет хорошо. Тут уже это единый целый организм, который каждый знает, что он должен делать и как он должен работать. Через землю. И опять в крест обратно. МакАлистер сегодня у нас центральная фигура здесь просто. В прямом смысле слова. Во-первых, он по центру играет. И пока мы видим, что все эти атаки начинаются от Дэна Картера. И Дэн Картер это такой вот заводил этих атак. Во многом вот этот парень, который на ваших экранах, Дэн Картер, 10-й номер сборной Новой Зеландии, вот он определяет эту игру. И пока мы видим, что вот в линии нападения, ну, может быть, равная борьба идет из стороны Франции, из стороны Новой Зеландии, а вот линия трех-четвертных защитников, хоть они и называются защитники, но все в основном атакующие действия вот скоростные проводят именно они. И вот в этом компоненте новозеландцы пока сильны. Мы видели уже неоднократно, что вот и МакАлистер прорывал линию преимущества. И, в общем-то... Я вам больше скажу. У них даже нападающие формально, да, очень быстрые. Достаточно посмотреть на Маккову и Коллинса. Ну, все поджары. Нету никого... Знаете, если вспоминать, это Даннинга, да? Да, то здесь нет. Здесь даже первая линия. Вот Вудкок, Оливер Хейман. В принципе, если убрать номера... Да, можно... Третья линия, да. Но...
Очень. А при этом по весу мы видели, что 60 килограмм тех же французов физически крепкие ребята. Негодующие, вот мы слышим гул на стадионе, и даже пока непонятно, кого больше поддерживают болельщики, коих немало, как уже мы говорили, собралось на этом стадионе. Здесь в чем еще проблема? Французы, может, и приехали бы, не так и далеко ехать, но билеты большинство были раскуплены заранее. Но такую вещь, как четвертьфинал Кубка мира, тем более здесь знали достаточно давно, что будет играть Новая Зеландия, потому что чудо должно было произойти, чтобы она не первая из группы вышла. Поэтому билеты были поклонниками многочисленными All Blacks, не обязательно из самой Новой Зеландии. Не все, как госпожа премьер-министр, могут себе позволить на столь длительный перелет, да? Но, по крайней мере, в Европе есть огромное количество также поклонников All Blacks, и они заранее скупили огромное количество билетов. Плюс коренные валийцы, потому что мы и говорим, что в Кардиффе всего 320 тысяч живет, а на стадион на 80, да? Но все равно Уэльс и Англия рядом. В общем, очень много народу здесь местных, скажем так, болельщиков на трибунах. Какая-то часть, естественно, французов есть. Теперь, если говорить о поддержке, ну, огромное количество поддерживают Новую Зеландию просто потому, что это Новая Зеландия. Огромное количество будет поддерживать Францию просто в пику англичанам, потому что любовь Уэльса и Англии между собой, в общем, имеет, конечно, прецеденты. Там, скажем, шотландцы с англичанами еще меньше друг друга любят, не говоря уже об ирландцах с англичанами. То есть вот это Объединенное Королевство только таковым называется на самом деле. Так или иначе, но, в общем, поэтому поддержка здесь 50 на 50, мне представляется. Игра вперед. Вот мы видели такую затяжную дуэль бьющих. Ну, что сказать. Макдональд ни разу не выбил с позиции 22 метров. Ни разу не выбил он в аут. А здесь мы видели, что он еще и столкнулся с Байроном Келлахером. Потому что, ну, так несогласованно они на один мяч пошли. И вследствие этого получилась игра вперед. И вот Франция с мячом Жан-Баптист Элисальде вот сейчас получила право вводить мяч в назначаемую схватку. Ну и, соответственно, атаковать после этого. Ну, знаете, что Элисальто как раз в качестве бьющего больше всего очков для Франции набрал на этом Кубке мира, потому что там и Мишалак когда-то бил, и Баксис, который сейчас вышел на позиции 10 номера. Как раз, когда мы говорили о запасе, в Новой Зеландии основные силы сейчас на поле, а во Франции тот же Шабаль, или Мишалак, или Доминиси, легендарный трехчетвертной, да? Но он по возрасту уже 35 лет ему. Они в запасе. То есть, может быть, единственное, что Лапорт мог сделать, учитывая вот среднюю статистику, особенно последних игр между двумя этими сборными. Единственное, что он мог сделать, это как-то постараться во втором тайме переломить ход игры свежими силами, их вбросом на поле. И отчасти, вот мы говорили, когда та игра 99-го года в Лондоне на Твикенхеме, где в полуфинале Франция выбила Новую Зеландию, это произошло именно по ходу второго тайма. Баксис на мяче. Если вспоминать, как это происходило, то, в принципе, Новая Зеландия получила... Сейчас давайте... И мимо. Да, нет поднятых флажков боковых судей. А вспоминая тот матч памятный, я думаю, что этот матч, конечно, для Франции это одно из наивысших достижений за историю французского регби тогда. Насколько я помню, такие были свечки, как говорят, за уши новозеландцам, набегающие игроки умудрялись... Ну, там одна попытка за другой. Если средний у них 3-1 по попыткам вообще за все их игры, то там-то наоборот. Несмотря на то, что на поле был действительно цвет. Жон Лому, Тану Мага. Там что ни имя и фамилия, то это звезды мировые. Но вообще, кстати, это на Кубках мира между собой эти две сборные 3 раза встречались. Первый самый раз мы помним, естественно, это было 20 лет назад, это был финал. Это как раз 20-летие. Да. Окленд. Да. И 29-9, уверенно, новозеландцы выиграли. Затем 4 года назад, в 2003-м, за 3-е место только играли. Потому что удивительно, да, но вот у нас сегодня 2 четвертьфинала, завтра 2 других. А сегодня играет вся та четверка, которая была в полуфиналах 4 года назад. Соответственно, финал тогда был Австралия-Англия, и они уже сегодня сыграли. За 3-е место тогда играли Новая Зеландия-Франция. Вот, пожалуйста, они на поле. И тогда Новая Зеландия также, в принципе, без проблем 40-13 выиграла. Это было в Сиднее. Так что единственным поражением вот на Кубках мира остается тот самый 99-й год. Недоволен стадион сейчас. Недоволен стадион тем, что Дэн Картер в последний момент сначала показал, что будет пробивать 22-метровый удар, потом отдал мяч Коллинзу. Тот, может быть, попытался его разыграть, но такая затяжка времени вызвала недовольный гул. А этот недовольный гул показывает, что на стороне, наверное, сборной все-таки Франции предпочтение у болельщиков. Ну, мы слышали, что начали было даже Марсельезу петь в момент, когда Баксис пытался пробить, но был не точен.
позиционное затишье, я бы назвал вот этот период игры. Где-то примерно по 10 метров от центра поля атаки проходит что одной, что другой команды. И вот сейчас Картер тут распасовывает игрокам нападение. Ну, здесь дело вот в чем. Франция со своей задачей уже не справилась. То есть я уверен, что, может быть, им и не ставил Лапорт задачу там ввести к перерыву с крупным счетом, но, по крайней мере, постараться удержать. 10 очков – это большая разница. Большая разница в матчах такого уровня. В матчах против Новой Зеландии 10 очков – это очень тяжелая задача. Это, во-первых, две попытки, или это, ну, как минимум, там, три штрафных, чтобы 9 очков набрать. Еще надо заработать, то есть надо спровоцировать новозеландцев, чтобы они три раза нарушили правила, а тем более, если Баксис будет промахиваться. Да, если Новая Зеландия не будет нарушать, скажем вот так, именно. Вариантов много. Поэтому, в общем, 10-0 – это не так мало, как может показаться. Поэтому здесь новозеландцы свою задачу выполняют. Но что для них было главное — вырваться вперед, хоть и с небольшим преимуществом, но довести дело до перерыва, а там прибавить во втором тайме, как это часто бывает, и, в общем, довести дело до логического завершения. Так что пока новозеландцы гораздо ближе к своей задаче. И даже дело не в том, что вот этот счет 10-0, что они 10 очков ведут, а в том, что они смогли повести игру по их сценарию. Да, конечно, это не Италия, Франция, и вот таких попыток направо-налево не получается, но и не пяди своей территории они не отдают. Ну, Новая Зеландия не та команда, которая может в роли ведомой выступать, потому что это, ну, настолько заряженные на победу игроки, они, наверное, для них не то, что, знаете, как говорят, обидно — это второе место и четвертое, да, третье самое, там, так сказать, не обидно. Ну, как жестко. Для Новой Зеландии только максимальные ставки — это первое место, и я думаю, что ничего другого, ничто другое их не радует. Но также, наверное, максималисты, в принципе, другие все спортсмены. Кто же хочет выступать, чтобы занимать вторые и третьи места? Мы видели, что действительно самоотдача полная у игроков Новой Зеландии, несмотря на их преимущество как в статусе, так и в счете. Мы видели, вот стоило только попытаться поймать свечку Вансану Клеру, 14 номеру французов, автору 5 попыток уже на этом Кубке мира. Вот этот момент. И Ситивени Сививату, бам, тут же. Может быть, вот этот удар в шею, он был и ненарочным. Ну, довольно-таки корректно вышел, да. Он сыграл. А вот сейчас, пока что мы видим. Новая Зеландия находится в такой выжидательной позиции, как мне представляется. Сборная Франции, ну, пока ничего не создала. И вот эта переброска мяча, как бы загонялки такие. Удар туда, удар в обратную сторону. Вот Новая Зеландия пока не выбивает в аут мяч. Мяч всегда остается в поле. Серьезно, маленький Баксис огромного Джерри Коллинса там тоже зарядил... И вот здесь сбить с ног. И справа Джасивата. Что, да, возвращает к первому нарушению. Было преимущество Новой Зеландии, держал руку арбитра. Ну вот... Баннер там заблокировал. Перепутали мы с вами, Алексей, да. Это был Рокко Кокко сейчас как раз в атаке. Сейчас, да? Да. Просто я услышал Джасивата и... Джасивата Рокко Кокко? Ну да, я... Я его все-таки больше как Джо Рокко Кокко, да, называю. Тридцать минут сыграно. У мяча Дэн Картер, ждет он подставку. И вот сейчас будет пытаться увеличить отрыв от сборной Франции. Картер пока точен. 100%. Пробил пока точен, всего два раза. Один штрафной, одна реализация. Сейчас довольно-таки далеко. И бил он, да. Бил он из более, скажем так, простых. Это было недалеко от 22 метров оба раза. Чуть левее. Сейчас более центральный мяч, но он гораздо дальше. 45 метров. Ну, по центру поля почти мы видим вот такое белое пятно, которое обозначает центр. Сегодня напряжение было таково, что и Вилкинсон, и Мортлок регулярно мазали вот с таких мячей. Но у Картера может быть меньшее напряжение. Что, да? Забивает, да? Картер, забивает. 13-0. 13-0, да. 10 было, 13 стало. Вот так вот медленным так шагом, неторопливой поступью, вот и набирают очки. Трудно было с самого начала ожидать феерию. Феерия может начаться во втором тайме, если Франция устанет, подсядет, если она раскроется, тогда да, тогда могут заработать и Сививату, и Рококо.
Ну, тут тяжело сказать, что французы будут биться до конца. Тут никаких послаблений не будет. Им просто этого не простят болельщики. Так, откидывал назад Оливер и Рококок овладел мячом. Как же хорошо видят вот поле, как же технично играют новозеландские игроки. Посмотрите, одним касанием, какими-то волейбольными вообще такими ударами сохранили мяч, самое главное, и смогли его вынести. Правда, опять не ваут. Ну и Франции остается что делать? Большая высокая свечка себе на ход. Вот мы видим, как хорошо выполнил элемент, не стал захватывать девятого номера сборной Новой Зеландии набегающий французский игрок, дал возможность ему поймать мяч. А вот новозеландцы потихонечку... Левым флангом, но не проходит там. Но мяч сохраняют. Давид Марти и Милс Мулиан, два 13-х номера. Рококок убежал с правого фланга, уже видим, он лежит на мяче, вытянув руки, сохранил этот мяч. Вот Картер на ложном замахе увел своего набегающего соперника, но... Ну, так особо выбить-то, кстати, пока не получается. Не получается, да? Все где-то рядом с аутом. Ну, а Франция что? Смотрим, посмотрите. Дамьен Трай. Мяч уйдет аж за пределы рубинового поля, но это неоправданный удар. И сам собой недоволен и как бы выражает такой немой вопрос, что же она делала. У них нет просто защитников, у них нет 15-го номера вообще в команде. А у них регулярно по ходу всего турнира, как мы говорили, ротация трех четвертных на вот этом посту 15-го номера. Причем для команды, которая, мы помним, ровно 20 лет назад, если в чем-то Новая Зеландия в самом первом финале уступала, то уступала как раз кому? Сержу Бланко. То есть 15-му номеру. Ну, Серж Бланко это... То, чем была сильна Франция. Сейчас у них просто вообще нет игрока, который бы специализировался вот на этом посту. Ну, Франция играет вот в том же стиле с Новой Зеландией, который принес ей успех в 99-м году. Это удар. Да, я думал, вы скажете в том же стиле, что в 87-м. Нет, это удар за спину сборной Новой Зеландии и набегание туда в надежде и на удачный отскок, ну и на то, что... Хотя по скорости перебежать этих игроков, конечно, преимущества скорости, конечно, нет. И если учесть, что Рококок и Сививату, два крайних, но которые бегут, я даже не знаю, чуть медленнее, чем 10 секунд, наверное, 100-метровку. Поэтому... Интересно, что если бы велась статистика, кто подбирает мяч, у меня такое впечатление, что Келлахер, он девятым номером так формально только является. Потому что Саяло, он на мяче, наверное, в 75% случаев. Совсем неоправданная потеря. Такой дальний пас. Там они сплеснулись, потому что... Да, как раз Саяло на дальней кромке. Сам упал и так... Фэйли Банеза, бессменного капитана французской сборной, подозвал к себе Уэйн Барнс. А вот рефери как раз Уэйн Барнс, англичанин. Всего лишь 28 лет этому арбитру. И, в общем-то, а вот на ваших экранах, как раз помогает ему Джонатан Каплан, тоже очень известный арбитр и обслуживал матчи прошлого Кубка мира. То есть опытный, но более возрастной. Объяснил сейчас нарушение Маккоу, дабы тот донес его до своей команды. Вот этот момент. И дальше продолжалось. Это было видно тогда в дальней части. Ну, такая стычка не обязательно. Сальто, а после этого еще он сейчас режиссер прервал, а там еще было, когда он пытался убежать, Саяло его поймал за майку, закрутил вокруг себя и бросил на газон, так как камень из прощины. И, наверное, 40 кг разница в весе, поэтому, в общем... Ну, может быть, не 40, но все равно, конечно. Ибанес, французский ветеран, ну, я имею в виду рубины сборной Франции. Хукер вбрасывал мяч в аут. И, в общем-то, должны были выиграть этот аут французы, но не смогли. И вот срезался мяч, мы видим, недоволен собой. Келхер срезка прошла и, в принципе, на то же место вернулся мяч. И опять Франция, опять Ибанес с мячом. Посмотрим, насколько удачно будет эта попытка вбросить мяч из аута. Да, выиграли ее французы. Быстро пытаются развернуть веер справа, но тут же в мол. Мяч оставлен.
И из рака теперь, а, вот этот крест, разворот, смотрите, попробовал Седрик Эйманс там нафинтить. Далеко не убежал. Правым флангом. Преимущество у Франции по-прежнему. Да, но штрафной. Штрафной. Четвертому номеру Новой Зеландии получил штрафной. И сейчас, я думаю, что удар по воротам будет. Интересно, будет ли Баксис по-прежнему быть? Ну, потому пока что ничего. Лисаль-то был куда точнее, когда он... Проблема в том, что тогда он играл просто 10-го номера. Но здесь, в общем, абсолютно мы поясним, что мы видим Мортлока, который играет 13-м, он является бьющим. И... Ну, тут уже, в общем-то, редко, а то и почти никогда, чтобы бьющий был из схватки. Вот. Но игроки Вейры, в принципе... Ну... Действительно, Лисаль с мячом. Девятый номер. Ну, мы помним, что и Мишалак, исполняя в свое время роль девятого номера, и очень удачно был поворотом. Пока в запасе. И вот думаю, что за этот состав, стартовый состав, я имею в виду сборной Франции, еще и Лапорту достанется от прессы и от болельщиков. Потому что мало-помалу. И он не попадает. Очень плохой знак для сборной Франции. Два разных бьющих, и каждый промахивается. Напомню, что так вот незаметно время-то 36 минут сыграно. Могло быть 13-6 минут. Осталось Саркози, но он доволен. Его сейчас заботят другие проблемы. Об устройстве государства французского. И мы знаем, что сейчас опять... Он доволен, что быстрее Лапорт уже сможет назначить. Небольшие, кстати, там сейчас опять беспорядки начались под Парижем. Я думаю, что в основном эти мысли его заботят. Как бывшего министра внутренних дел, да, который ничего не смог сделать, чтобы их остановить. Ну а вот незаметно, совсем незаметно подкралось время к окончанию первого тайма. И вот опять не выбивает Ваут Картер. Ну, уж можно сказать, очень хорошие позиции занимают крайние 3-4 сборной Франции. Вот там было на ход перед тем, как вынесли Ваут. Но на ход прямо в руки игроков All Blacks. Сохраняют мяч новозеландцы. Сейчас кто-то подойдет, но не кто-то, а именно оказался на своей позиции Келлахер. Я думаю, что... Оказался на своей позиции. Ну, потому что был в этот момент, участвовал в другом игровом эпизоде. Мы видим, что опять в центр поля выбит мяч. Ну и Франции что остается? Такую же свечку, искать удачу, вперед бежать, попытаться этим мячом завладеть. Ну, вот, Макдональд, да, очень уверенно. Вот сейчас в длинную сторону, длинной стороны не оказалось у Новой Зеландии. В блок пробили, хотя пытались все на ход. И вот это опасно. Вот. Проблема в том, что нападающие там разогнаться как следует не смогли. У меня такое ощущение, что на данный момент бросили играть новозеландцы. Вот в том плане, что они просто перевели дыхание. Да. Потому что, ну что, 13 очков разницы к концу первого тайма сделаны. В общем-то, с таким темпом, ну... Франция, заметьте, внутрь 22 метров зайти практически не может. Не может, да, они до 22 вот, метров вот отметки. Все пасы, все, вот, все, все происходит здесь. И вот, пожалуйста, вот такое впечатление, вот знаете, что вот эта линия, которую мы сейчас слева видим, это зачетка. Потому что обычно так вот команды бывают близки к зачетке, а здесь Франция, получается, близка к 22 метрам, вдумайтесь вот, в это. Вот они опять остановились как раз на этой отметке. И что, штрафной? Нет, пока нет. Вот здесь вот зря уже мудрят. Ну, тяжело было выбивать Макдональду. Мог быть и отскок, да. Да, и так, тогда, пробить. Тогда бы это могла быть почти попытка, потому что куда бы он отскочил. И... Ну, а сейчас... Вот. Вот очень, кстати, рискованная борьба, да, фактически. Так обычно играют новозеландцы на зачетку, на чужую, причем зачетку, да. А здесь вот такой своей, свечкой, фактически. Наконец, и Коллинз, да, игрок вот третьей Коллинз, линии, вот разряжает обстановку. И он-то, наконец, выбивает мяч вам. Да. Что не удавалось делать Картеру. Там очень, чем сильна Новая Зеландия? Своей взаимозаменяемостью. Вот, то есть, конкретных так называемых постов, да, постоянных, практически не существует. Да, конечно, они выполняют свои обязанности в схватке. Там, и так, ну, далее, скажем, но... так, они универсальные игроки, универсальные, не умеют, да, все. Да. И кому нужно, умеет играть ногой. И Банесса Шею. Прежденно. Да, пока вот секундомер остановлен. 39 минут 17 секунд сыграно. И, кстати, вот если бы мяч был пойман, и, в общем-то... Отчаянная борьба, там Давид Марти пытался овладеть мячом. Сививату, да, мог там и, в общем-то, с той позиции обыграть. И убежать. Да, этот человек... ускорение там, дай бог. Коридор. Мяч будет у сборной Франции. Посовещались игроки. Ну,
Я думаю, что сейчас уже просто будут доигрывать вот эти оставшиеся. Длительная остановка была у нас в самом начале, когда, напомним, что Серж Бетсен получил травму. Будем надеяться, что ничего серьезного, на своих ногах ушел он с поля, окажут ему помощь. Но вот этот матч для него уже закончен. Там сотрясение явно все-таки. Да. Очень неплохо молом сейчас работают французы. Мы видим, что Саялова вот, маленький сайт явно не дает покоя, потому что опять он шел воинственно, показывая на него и сообщая военному борцу свои претензии к деятельности Жан-Батиста. Очень активен Коллинс, вы посмотрите. Но это, правда, уже борьба такая без мяча идет. Вот он тут. Это Оливье Милу, между прочим. Это столб, это игрок первой линии. Да. Ну, Коллинсу тоже бог габаритами не обидел. Да. Что Франция на последней, уже на добавленном времени первого опять бокси, тайма. Да. Так они по очереди, видимо, и будут. Кто первый не забьет. Кто наконец забьет, тот. Франции для придания себе уверенности, конечно, нужно сейчас 3 очка заработать. Хотя бы 3. Хотя бы 3, да. Уйти не с сухим счетом на перерыв. Точно. Да. Итак, 13-3, и звучит свисток на перерыв. Мы с вами прерываемся. 10 очков в регби – это абсолютно ничего. Поэтому сражение Новой Зеландии и Франции в четвертьфинале Кубка мира 2006 года продолжится через несколько минут. Well, if you thought Millennium Stadium Cardiff was chocker, have a look at this massive turnout of French fans here in Paris to watch the game on the big screen at the Hotel de Ville. And there we are, 13-3 at halftime. The All Blacks over France and 60% possession, 50-50 for territory. And just a couple of errors for the All Blacks too. We've got, of course, with us a former All Black, Kees Muis, and former French international, Tony Marsh with us. Tony, let's start first with the French. Do you think they'll be happy with that 10 points in it at halftime? No, I think definitely, you know, 10 points in a quarter final is a lot of points. But more concerning for the French team, I think, is the fact that they've really struggled to threaten the All Black line. They've played the game that they've intended to play, a kicking game, and I think they've got to keep the ball in hand a bit more if they want to have a chance. We saw a great try there for Luke McAllister, and the All Blacks are exploiting those gaps well, aren't they? Yeah, definitely. You know, the All Blacks are pounding them up front. They're taking away the forward game. And they're creating space out wide for Luke, who just crashed through that line and set up a great try. Well, after the break, we'll head back to Millennium Stadium, Cardiff, for the second half. The All Blacks against France. All Blacks leading 13-3. С вами вновь телеканал «Спорт». Добро пожаловать обратно в Кардифф на «Миллениум Арену». 80 тысяч людей под закрытой крышей затаили дыхание, потому что мы живем сейчас моменты четвертьфиналов. Первый состоялся сегодня в Марселе, принес феноменальный результат. Англия со счетом 12-10 смогла переиграть Австралию и выйти в полуфинал. А в полуфинале она встретится с одной из этих двух команд – Новой Зеландией или Францией. После первого тайма All Blacks впереди. Попытка МакАлистера с реализацией Картера. Еще дважды Дэн Картер, который сейчас будет вводить мяч в игру, был точен со штрафного. И на все на это французы смогли ответить только одним единственным штрафным Лионеля Баксиса, потому что и сам Баксис один раз промахнулся. И Лисальт также со штрафного промахнулся. Еще Дамьен Трай пробовал дроп-гол забить и также был не точен. В итоге всего-навсего 3 очка за 40 минут у французов против 13 у новозеландцев. В истории встреч между собой максимум Франция выигрывала у Новой Зеландии 14 очков. Что же касается Новой Зеландии, то она максимум французов выигрывала аж 51 очко. Впрочем, сегодня вряд ли будут такие рекордные разрывы. Игра достаточно плотная, а мы видим, что Лапорт сразу же после перерыва приступил к заменам. Причем к заменам в первой линии схватки. И выходит Жан-Батист Пукс вместо Оливье Милу. Сборная Новой Зеландии вот сейчас с мячом. Для тех, кто, может быть, только сейчас включился в нашу трансляцию, напомним, что сборная Франции выступает в темно-синих регбиках, а новозеландцы не в совсем привычной для себя цветовой гамме. Обычно мы знаем их как All Blacks, все в черном. Сейчас они скорее напоминают All Grace. All Grace, да, люди, в общем-то, такие Men in Grace, люди в сером. Но вот
по жребию форму выбирали французы. И резервный комплект формы на игроках сборной Новой Зеландии. Они на правой половине ваших телевизионных экранов. Слева сборная Франции. 42-я минута этой встречи. В атаке... Салайо отправляет Келлахера. Дальше нет. Не точно. Но очень красиво Келлахер бежал и пытался... И свело ногу, походу. Или удар. И удар получил. Да, удар сзади по икре получил Келлахер. Мы будем надеяться, что ничего серьезного, потому что основной он девятый номер. Смотрим, вот там может быть. Там не очень уверенно, там Макалистер. Но там Макалистер ждал, что... Да, что разгонится Рококо. Рококо пойдет в крест. Он должен был уходить с бровки внутрь поля. Ну вот что-то несыгранность какая-то небольшая. Но напомним, как развивались события вкратце первого тайма. Позиционная игра, очень много ударов ногой с одной и с другой стороны. И большинство не точно. Большинство, да, ударов не точно. Не выходит в аут. Много выбивал Картер, много выбивал Келлахер. Ловили мяч крайние трех-четвертные Франции. Возвращали обратно на половину поля новозеландцев. Успеха это им тоже не приносило. Но вот за это время... Если можно так сказать, тихой сапой новозеландцы набрали свои 13 очков. Франция под конец встречи уже в добавленную минуту набрала 3 очка. И, в общем-то, довольны этим результатом. Команды ушли на перерыв. И сейчас мы видим, что... У Келлахера все в порядке, мы видели. Он пришел нормально в себя, дважды уже поучаствовал в розыгрышах из раков, отправлял каждый раз левее. Первый раз через Джерри Коллинса сыграли, второй раз там больше нападающих уже таких могучих не нашлось. Но, тем не менее, сыграл через Сетивени Сививату, который тоже, в общем, не обижен габаритами. Ричи Макоу, капитан, боролся на земле. Мяч сохранили новозеландцы. И теперь направо уже начали развивать свою атаку. Оливера оказался вот как раз в линии атаки под четвертными. Ну вот мы уже говорили о том, что концовку встречи команда Новой Зеландии просто провела, ну, на мой взгляд, немножко отдыхая, переводя дыхание, потому что определенный результат был сделан. Ну и сейчас что остается новозеландцам? Не нарушать правила и играть в ту игру, которую не умеют играть. Достаточно жестко. Жестко сыграли, но это было в момент удара, поэтому нарушение правил не зафиксировано. В сам момент удара был атакован игрок. Мы говорили про то, что не в традиционной форме, да, играет Новая Зеландия, но, во-первых, такое у них в истории уже бывало, а во-вторых, это было совсем недавно, собственно говоря, уже в группе на этом Кубке мира, и тогда эта серая форма отнюдь не принесла им какой-то неудачи, как можно было предположить, потому что с шотландцами они сыграли 40-0, и это был едва ли не лучший их матч на этом турнире, не самый результативный, но с теми же итальянцами больше набрали 74, но пропустили две попытки, все-таки набрали 14, ну а с Португалией и Румынией это не команда такого уровня. Да, что касается сыграть Шотландии 40-0, это все-таки нужно постараться. Ну, я думаю, что Новая Зеландия все-таки не совсем суеверные, наверное, ребята. Играют они. Вот мы видим Картера, вот уже эту комбинацию. И опять Коллинс там участвовал. Да, вот, ну, Коллинс вообще постоянно. Вездесущий, да? Коллинс, огромный объем работы он выполняет. А Картер очень неплохо играет на коротке. И это уже вот первую попытку, которую Макалистер совершил. В принципе, это все производное от этого технического действия. Тем временем шестая была фаза атаки, седьмой не будет, потому что ударом ногой подхватил. И вот сейчас, может быть, зря нагнулся подбирать. Может быть, надо было себе на ход дальше пробросить. Получилось так, что он шел, в общем-то, на ходу и не успевали. Ну, прокидывать мяч вперед, уже набирали скорость игроки Новой Зеландии. Вот, пожалуйста. В итоге Мулиана овладел мячом. Но опять не точно выбил. И вот инициатива пока у французской команды. Пропускал здесь, явно пропускал для Вансена Клера. У того уже все-таки 5 попыток на этом Кубке мира. Надеюсь, может, он что-то сможет по правому флангу сделать. Да, Леон Макдональд сыграл очень технично и грамотно. Он понимал, что будет прострел ногой вот между ним и его партнером по команде. Ну и так вот, в общем, по футбольному ногой закрыл это пространство и вынес мяч в аут. Вопрос об Ибанесе, да? Да, он бессменный капитан, да, он харизматичный один из лидеров. Мы видели, 4 своих коридора Франция проиграла, у Новой Зеландии ни одного. Идет ли речь о том, что плохо вбрасывает Ибанес, а Оливер хорошо? Или идет речь о том, что другие партнеры в коридоре, может быть, лучше реагируют? Ну, сейчас французы выигрывают свой коридор, но 4 после первого тайма проигранных своих коридоров, это многовато. Это нехороший знак. Потому что что-то, видно, неладно в этом компоненте. Но пока вот молом достаточно недалеко, там метров 7-8. Умеют французы вот силовую атаку сделать молом. Нужно перегруппироваться сейчас новозеландцам, прикрыть возможные вот эти стороны атаки. Уже метра 4 там, или сальт контролирует. Подкрадывается с мячом. Вот он.
вот этот вывод мяча налево и туда на пространство, но не было никого. Вдвоем столкнулись, друг другу помешали сейчас на Зеландии. Нет, ну с земли ли на Зеландии мяч. Да, но там чуть ли не травмировались. Подзывают к себе арбитр встречи. Не совсем я понял вот это вот на пространстве удар французов, потому что не было ни одного его игрока. Ну, набегали. Вот во всем случае задумка-то неплохая. Может быть, их заблокировали и поэтому? Или нет? Там... А, вот справа, да. Но причем это как раз МакАлистер подставил плечо. Да. А здесь в итоге-то вышло, мы видим, что Макдональд чуть ли не травмировал Келлахера. Тому и так оказывали помощь, мы видим. Посмотрите. Келлахер смотрит на мяч. И в последний момент он уже видит Макдональд. Но... Ну, будем надеяться, что серьезных травм не имеет. И как он недоволен. А вот за то, что мы видели на заднем плане. Да, ну это нарушение, это блокировка. Теперь мне чуть-чуть понятнее после этого повтора, что там вообще пробовал сделать Лиссель. Вначале я не понял вот этого паса. Никого из французов не было. На самом деле были, но просто да. И это вот, скажем так, 10-минутное удаление. Синбин. Подспорье для Франции. Вот сейчас есть возможность заработать 3 очка. Да. Напомним, что он один раз был не точен. Потом был не точен Элисальд. Потом опять Баксис пробивал и наконец-то смог открыть счет под занавес буквально первого тайма. И мы видим, что в том столкновении Леон Макдональд тоже получил травму. Ну, вот буквально 3 минуты назад я говорил, что нужно делать в Новой Зеландии, постараться не нарушать правила, играть свою игру. А вот интересно, МакАлистер умудрился, да? Значит, посмотрите, он одним махом заработал штрафной. Может быть, он спас от попытки, правда, но с другой стороны, да, вот здесь точно с такой позиции, да, 13-6. Да. Так вот, заработал штрафной, получил желтую карточку, то есть вот он на ваших экранах, крупным планом, на 10 минут удалился, да, и плюс к этому, еще и на заднем плане, я не говорю, что это его вина, но так вышло, что друг друга чуть ли не травмировали два не самых последних игрока, это Келлахер и Макдональд. Вот, еще раз на момент столкновения между ними. Ну, я думаю, что вот я не именно в столкновении... Сказать, что все это вина МакАлистера. Да, вот это так прозвучало, я понял. Это как звенья одной цепи. Да. Ну, то, что столкнулись два своих игрока, это, в общем-то, говорит о том, что они самоотверженно, невзирая ни на что, шли на мяч. И должны были его, несмотря ни на что, просто приземлить и не дать... Другое дело, что МакАлистер прикрывал самого, вот поставил, так сказать, пенек самому быстрому из набегавших французов. Возможно, этим он и спас команду от попытки, но вот... Я думаю, что... Сейчас 13-6, могло быть 13-10. И, кстати, вот если бы разница была 3 очка, это уже было бы опасно. А вот посмотрим. Обратно, да. Вот очень здесь неплохо. Возможность... И Коллинз дает налево. И Сививату встречают здесь. Встречают его хорошо, но он сохранил мяч. Да. Есть возможность дальше. Келлахер сам бросается, несмотря ни на какие там... Келлахер финтит, ложными пасами пытался забить французов. Напомню, что сборная Новой Зеландии выступает сейчас 14 человек. Она атакует... Тем не менее, такое ощущение, что в 16. Допускаю, но это все равно тяжело, потому что отсутствие одного игрока очень заметно на родном поле. Маков подошел. Значит, попробовали все-таки занести именно в прямом смысле слова силовым давлением. Ну, тяжело сделать это против сборной Франции. Помогает. Умеют играть французы. Это... Нельзя хватать, показывает арбитр. Хорошо, что он подсказывает, потому что запрещено метров 7-8 сейчас. Антон Оливер готов. Мак-Кол, да, он и пробует. Метр где-то отыграл еще. Саяло, видимо, сил, будет Алексей, подхватывать. Сколько сил тратят игроки вот в этом. Это же неимоверно сложно. Надо стоять здесь. Саяло бросается, ничего не отыгрывает, с разворотом. И вот здесь Келлахер опять. Келлахер и Банес его блокируют. Он не мог уже бросать. Не блокирует, естественно, захватывает. Да. Не мог отдавать пас наверх. Было потеряно, французов столько было в обороне, что никто из них не выдавал, чтобы тяжелая подхватить. Атака, очень тяжелая атака. Да. Мяч по-прежнему у Новой Зеландии. Ричи Макоу. Макоу, капитан Новой Зеландии. Бросается, он уже внутри 5 метров. Уже 4 метра. Проблема в том, что к бровке также они постепенно приближаются. Десятая фаза. 11-я уже пошла. 11-я. Это, наверное, самое затяжное атака. Невероятное напряжение. Мы видим, теперь чуть правее попробовали продавить. С трудом мы видели, с каким трудом Джерри Коллинз поднимался. Я думаю, что уже пора выводить мяч. 5 метров 8. Или под дроп. Слишком много сил теряют сейчас вот в этой атаке новозеландские регбисты. Картера не видно. Он, может быть, сейчас на позиции как раз ждет сброса под дроп-гол. Нет, пока есть силы. Начал набегать теперь на этот раз Дэн Картер. Также
Мако с мячом, капитан новозеландцев. Вот здесь надо второй раз. Теперь попытка прорыва по центру. Милс Мульяна. Метра полтора отыгрывает. И еще больше сейчас. Джерри Коллинз. Теперь уже внутри пяти метров. Уже почти головой втыкаются. Три метра. Не поймали мяч. Вот. Смотрите, Дэн Картер там, да. Ну, Дэн Картер как раз спокойно себя вел в этом эпизоде. Ван Сен-Клер там овладел мячом. Да не то, чтобы даже он овладел, а то, что он к нему просто отпрыгнул. Мы видим, что даже порвалась нижняя экипировка. Ну, вот сильный, конечно, пас был. Отпрыгнул, да, от лица Родниса Аяла. Вы знаете, Алексей, если бы пас был чуть мягче, я думаю, что могли бы положить попытку, потому что как раз Картер был еще слева. И если бы в одно касание могли сыграть... Ну, что мы видим? Замена Робинсон, да, и Крис Джек выходит вместо Робинсона. Первая замена. Напомним, что во Франции Пукс вместо Милу вышел. И теперь вместо Робинсона выходит в Новой Зеландии Крис Джек, 29 лет. Игрок второй линии. Антон Оливер, который очень много отдал вот в этом эпизоде. Грэм Хенри напряжен. Сложная была атака. 13, а то и 14, наверное, фаз этой атаки мы могли наблюдать. Очень много сил потратили обе команды, вот особенно линии нападения. Вот. И все это завершилось тем, что не смогли... В пяти метрах, но вводят французы, или Саль должен был вводить. Свободные заработали французы, но вот мяч напрямую нельзя выбивать. То есть в аут-то можно выбить. Что, собственно, и... Да. Нет. Ах, едва, вот едва буквально. Там Леон Макдональд мог вполне. Десять минут второго тайма позади. 13-6. Ну, пока двукратное преимущество в счете у новозеландцев, чего не скажешь о самой обстановке. Вот это 7 очков разница, друзья мои. Мы очень много о них говорили на предварительном этапе. Шабаль готовится войти в игру. Сейчас это можно забыть. Никаких бонусных очков, это уже абсолютно не важно. Занес ты 4 попытки, не занес. Больше 7 очков проиграл, меньше. Это фаза четвертьфиналов, плей-офф напрямую. Кто выиграл, тот и прошел дальше в полуфинал, где уже его ждет соперник Англия. И, кстати, вот если брать нынешнее положение, вот, игровую ситуацию на поле, уже такого преимущества Новой Зеландии я на данный момент не вижу. Вполне возможно, что команда, в общем-то, тяжело. После 13 фаз атаки линии нападения, говорится о том, что команда сейчас бережет силы, это очень долго неправильно. Сразу двойная замена. Да, но вот усиляет опорку, усиляет. Причем и первую, и вторую линию складки. Да, То есть одновременно вышел игрок, которого я на автогонках был как раз во Франции, и посмотрел матч Франция-Ирландия по местному телевидению, поэтому я вам абсолютно точно теперь могу сказать, что это Димитрий Сарсевский. Вот так они это произносят. Не знаю, Сарсевский. Это, конечно, Царевский, понятно. Да. Вот. И Шабаль вместо Пелуса выходит. Ветеран, 115 уже игр за сборную. Фабиан Пелуса оставляет свое место во второй линии. И вот теперь посмотрим, Ляпорт. Значит, во-первых, у нас прошло 50 минут. Обычно замены вот такие начинаются где-то на 60-й. Но я думаю, 30 минут вполне и игроки первой линии, сразу двое, напомню, заменены, да? И особенно тот же Шабаль, они вполне в состоянии провести на высочайшем уровне с точки зрения физики. Ну, здоровья-то не хватает, тут даже абсолютно спору нет. Значит, 28 минут до окончания. И попытка дропа. Попытка пробить дроп Картера, она совсем в сторону. Но Картеру сейчас ничего не остается, команда играет в меньшинстве. Опять же, повторюсь, нужно беречь силы. Ну и, может быть, вот попытаться заработать такие нежданно-негадные 3 очка, потому что время для принятия решения у него было. 6 минут они уже продержались. Потому что вот то изменение счета, оно было сразу же в момент желтой карточки. Если мы помним, одновременно был назначен штрафной. Да? То есть с тех пор французы счет не увеличили. Больше того, они отбились, скажем так. Потому что несмотря на то, что в 14-м играли, из 6 минут 5 провели вот буквально на линии 5 метров вот этой долгой атакой. А теперь французы идут вперед со свежими силами. И еще 3 минуты где-то играть в меньшинстве Новой Зеландии. Очень опасно, Веер очень, очень неплохо опасно разворачивается здесь, направо и...
Я не понял, почему не было ускорения. Я, конечно, понимаю, что потому это что, не трехчетвертной. Да, не смог игрок, это игрок второй линии. Но тем не менее. Нет такого быстрого бега у него. И все идет к тому, что французы могут сейчас набрать очки. Это Ронар Дуки было. Заряжены они полностью на зачетное поле. И не сладко сейчас приходит с новозеландцем. Очень дальний пас целиком на левый фланг, но там, да, там пас стартовать такой, с места, да еще и споткнулся. Пас, в основном в регби 7 отдают. Да, и непонятно, что игроков. Он хотел. Это от безысходности. Нет, да? Быстро перевести мяч на край поля, чтобы сыграть лишнего там. И вот этот самый Царевский пытается прорваться по центру. Или сальт. Направо. Дальше. Это да, это попытка. Вот она. Это попытка вот сборной Франции. Тьерри Ди Сотуар. Игрок третьей линии. Таким образом, 13-11. И вот сейчас, если это будет Баксис, или Элисальт, если это будет Элисальт, он одним ударом может сравнять счет, ни много ни мало. Представляете, какое на нем сейчас будет психологическое давление? И меня уже терзают смутные сомнения, не повторится ли история первого четвертьфинала. Да, или того самого между ними полуфинала, где мы говорили, вроде бы вела Новая Зеландия, потом взрыв Франции. И... Потому что я думаю, что где-то все-таки на генном уровне в новозеландцах сидит вот это вот поражение, которое... Но они же не только французам проигрывают. Понятно, но именно четвертьфинал, Кубок мира. Ну, вот, опять же, сейчас что можно говорить? Сборная Новой Зеландии в данный момент играет в меньшинстве, поэтому разыграли и лишнего игрока. Мы видели, что для продолжения атаки у Дистуа у него было... и он мог сыграть и дальше на край, еще там было два игрока. В общем-то, ну, выбрал силовой вариант продолжения. Продавил своего визави и вот совершил попытку. Штанга, но входит. Штанга, да. 13-13. Здесь, да. Опасно, опасно. Итак, друзья мои, мы вам напоминаем то, о чем говорили, собственно говоря, в первом матче. Сегодня в случае ничьей у нас назначаются два дополнительных времени. И есть одно уточнение. Если... Два тайма. Да, да. По 10 минут. Да. Если мы помним, что вот, кстати, в двух из пяти предыдущих финалов такая ситуация бывала, но там дальше не доходило. А давайте посмотрим регламент дальше. Так, заканчивается. МакАлистер вернулся на поле. Ну, и вот, кстати, вот поле, цена, вот, пожалуйста, цена да. удаления. Да, да. В отсутствие МакАлистера 7, вроде, да, 7 очков. 7 и еще тот штрафной, который из-за него же. Вот да. 10, вот, очков. 10 очков. Было 13-3, стало 13-13. И вот стоило ли в тот момент... что уходит? Картер с поля. Вы посмотрите. Хромая причем. Картер уходит. И Келлахер. И Келлахер. То есть сразу линия 9-10 меняется. Вот это интересно. Вот это действительно интересно. Причем Картер ушел прихрамывая, это... Ну, я думаю, что Келлахер еще могла быть запланирована. Иванс выходит. Но Иванс очков чуть ли не больше Картера набрал на этом Кубке мира, я потому вижу, что он что чаще играл. На поле. И Леонард, да. Значит, Брэндон Леонард выходит на позиции 9 номера. Совсем молодой игрок, 22 года. И Ник Иванс выходит на позиции 10 номера вместо Картера. И плюс к этому Иванс, к тому же, точно так же, как и Картер, еще является и бьющим. И на его счету уже немало очков по ходу этого Кубка мира. В принципе, вот эта связка Леонард-Иванс достаточно опытная. С той же связкой Элисальт-Баксис она может сравниться. Но вот сравниться с теми, кого они меняют, Келлахер и особенно Картер, надо будет еще постараться. А вот я думаю, что, наверное, ни у кого сейчас уже не вызывает сомнения истинно бойцовские качества и характер французской команды. Посмотрите, 13-3. И если брать окончание даже первого было 13-0. Да. И посмотрите, умудрились французы и сравнять счет. И вот пока они, ну, не сказать, что уж совсем доминируют на поле, но ничего не могут сделать новозеландцы в данный момент. Мы видим, что вот бьется Леон Макдональд как в стену в защитной линии сборной Франции. Ну и вот в этой атаке еще и потеряли мяч. Игра вперед была. Схватка там явно больше, чем 90 градусов разворачивается. Да, арбитр показывает разворот схватки. Да, и вот, пожалуйста, вот троица, на ваших экранах и Антон бойцов, Оливер также заменил. Дэн да. Картер, Келлахер, Антон Оливер. И вот. Вместо него Хор, Эндрю Хор. Должен был Миоламу быть. Но Миоламу травмирован был не далее, как вчера на разминке. И вот Эндрю Хор в 29 лет таким образом на таком уровне дебютирует, меняя самого Антона Оливера. То есть
и позиция хукера по центру схватки, и позиция вбрасывающего в коридоры. Посмотрим. Франция показывает, ну, Франция, наверное, сейчас является собой пример того, как надо играть против Новой Зеландии, как нужно навязывать, возможно, как свое какое-то видение вот игры. И будем смотреть, мы уже говорили о том, что Новая Зеландия умеет перестроиться по ходу игры, умеет поискать иные пути достижения результата. Вот. Пока мы этого не видим, но, возможно, это было определено тем, что в меньшинстве играла команда. А сейчас вот в атаке... Как раз Брэндон Леонард. Да, Леонард. Который вышел вместо Келлахера. Я хотел бы напомнить, что то, о чем мы говорили, последний раз ничья между этими командами была на Стад де Франс в Париже 5 лет назад. Игра 2020 закончилась, а последняя победа Франции датирована и вовсе 2000 годом. 7 лет назад в Марселе, 42-33. Но счет тогда подозрительно напоминал вот тот лондонский на Твикенхеме, тогда 43-31, тот самый полуфинал, о котором мы с вами говорим. Сегодня, конечно, команды далеки от такого счета. Здесь всего 13-13 и играть еще 22 минуты. Но, с другой стороны, сам тот факт, что Франция смогла зацепиться по ходу вот этого второго тайма, он уже говорит о многом. Никто не ожидал, тем более, в общем, лишенная той поддержки, которую она могла бы иметь у себя дома. Но, с другой стороны, это уравновешивает шансы команд. То есть это, в любом случае, когда команда принимает, и это мы не только в регби видим, очень часто хозяева чемпионатов вообще прыгают выше головы. Потому что дополнительная мотивация, свои трибуны. С Францией, наоборот, дурную шутку это сыграло в самом же матче открытия. Да. Они абсолютно, мяч из рук валился против Аргентины. В итоге они уступили 17-12, если мы помним. И именно из-за этого мы наблюдаем такой четвертьфинал. А то бы мы видели... во-первых, Новую Зеландию, Аргентину здесь. И завтра мы бы видели в Париже, на Стад де Франс, мы бы видели Франция-Шотландия. Вот так бы это выглядело. На самом деле, завтра в Париже на Стад де Франс мы увидим Аргентина-Шотландия. А до этого будет еще один матч в Марселе. Матч очень интересный. ЮАР-Фиджи. Формально, как говорится, можно не играть. С другой стороны, то же самое мы говорили об Австралии и Англии, то же самое мы говорили о Новой Зеландии и Франции. Поэтому, друзья мои, на стадии четвертьфиналов, на Кубке мира может быть все, что угодно. И, в общем-то, всегда было понятно, что прогнозы – дело неблагодарное. И лишний раз, вот я, например, убедился в том, что непредсказуемо развивается в спорте события. И фавориты с Олимпа скатываются, и все может произойти. Гриден, Лертон и Мортлет сегодня закончили свое выступление. А Джонни Уилкинсон прошел дальше. Да. Час игры ровно прошел, ровно середина второго тайма. Что касается замен, то 4 сделано у Франции, но все в схватке. Что касается и Мишалака, и Доминиси, и Потрено, они по-прежнему на скамейке запасных. Также 4 замены сделал и Грэм Хенри, но там двое в схватке и двое игроков трехчетвертных. То есть и Таява, и Мазу еще могут выйти, и Тиалата. Не им Тиалата, но он как раз игрок первой линии схватки. Неправильно атаковали. Вот Коллинс поучаствовал как раз, и на него указывает перст арбитра. Штрафной зарабатывают французы. Они же сейчас будут выбивать мяч подальше со своей половины на половину поля новозеландцев. И там будут вбрасывать этот мяч в виде по воздуху. Да, и вот на линии как раз 10-метровой линии от центра поля расположился боковой арбитр. Ну и загадочное довольное лицо Лапорта. Вот эта история Бернар с заменами. Лапорт, да. И еще не всех да. Джокеров достал у нас. Сейчас основные быстрые это джокеры как раз. Ну, Доминиси в 35 лет. Хотя вот на оставшееся одним это время. За 20 минут. Почему нет? За 20 минут. Ну а Мишалак, мы помним, как Мишалак. Ну, Мишалак молодой игру. Еще игрок. Ему 25, все-таки. Сам Бог велел. Проблема, самый возраст что, хороший. Да, боксист пока неплохо справляется. И именно его 10 номер менял Мишалак, если бы менял. Мако в атаке, капитан новозеландцев, бьется, не сдается он. Такой счет не устраивает ни одну из команд. Ну, посмотрим. Вот там был вот как раз Димитри наш с могучим Саяло. Они нашли друг друга, и столкновение вот было. Хорошие поддержки идут новозеландцы, сохраняют мяч. Чуть быстрее надо Леонарду, наверное, распоряжаться мячом. Но вот здесь уже некуда было. Да. И опять Царевский на нем. Некуда было ему убежать, пришлось ему в центр подрезать отбровки. Вот здесь вот сейчас
сохраняет Ричи Мако, опять атакует. Мы помним, что может делать он в этой позиции результативные попытки, что он демонстрировал. Брэндон нам Леонард подхватывает турнире. Сам пытается прорваться между двух французов. Едва не прошел. Сейчас должен образоваться, ну, скажем, такой явный лидер в Новой Зеландии, который потащит за собой команду. Я думаю, Мако в состоянии. В состоянии, наверное, каждый взять на себя. И вот, едва не прошел Эндрю Хор. И посмотрите, что он делает. Никто не ждал вообще этого игрока даже в запасе, не говоря уж об основе. Осталось, а именно он обострил. Два метра осталось. Вот он, Саяла. Есть попытка. Да, ну будет, я думаю, будет видеоповтор. Но если это будет попытка, это настолько трудовая, настолько достойная попытка. Да, то, что не удалось в тот раз. Хотя, казалось бы, гораздо больше и дольше. Здесь меньше в защите сейчас оказалось французских нападающих. Посмотрите. Вот здесь вот, да, не удержал. Пятый номер, это Жером Тьон, не удержал. И по вот радостному возгласу трибун мы слышим, что, скорее всего, попытка эта засчитана. 5 очков в свой актив записывает Новая Зеландия. Напомним, Уэйн Барнс, англичанин, сейчас попросил своего соотечественника Криса Уайта посмотреть видеоповтор. Но, в принципе, из того, что мы видели, абсолютно ясно, что Саял это положил. Сколько нужно здоровья, чтобы совершить такую попытку? Ну вот, да, ну, земли этого тут мяч. Вполне достаточно. Это... Я просто аплодирую такой попытке. Если, конечно, она будет защитной. Барнс ждет решения Криса Уайта. Ждет его решение и сам Родни Саяла. Мы помним, что уже был тот момент в самом начале встречи, когда на краю была совершена попытка. Да. И это был тогда Кейт, если не ошибаюсь, Робинсон. И, по-моему, который ушел с поля, уже заменился. Но тогда ноги его вылетели в аут. И после просмотра видеорефери попытка не была засчитана. Ждем решения. Yes, thank you, Chris. Да, спасибо, Крис. Попытка. Да, попытка. Да, 18-13. И еще впереди реализация этой попытки. Ну, посмотрим, кто будет пробивать. Ник Эванс, скорее всего. Он был бьющим в паре игр, где менял Картера и бил очень неплохо. 18-13. 17 минут до окончания. Новая Зеландия вырывается вперед. Вторая попытка в этой игре на счету Родни Саяла. И шестая в его карьере. Хорошо вы сказали, Алексей. Новая Зеландия вырывается вперед. Как-то необычно это слышать по отношению к Новой Зеландии. А мы как раз видим, да, премьер-министра Новой Зеландии Хелен Кларк присутствует на этом матче. И вот как раз отрицательный, наверное, сейчас персонаж Макалистер. И Иванс. Подождите, мне казалось, это было Макалистер, нет? Макалистер? Да, это был Макалистер. Вот это достаточно странный выбор, учитывая, что Иванс вышел на замену. И Джерри Коллинз. Джерри Коллинз отдал все, что мог игре. Все, что мог. Огромный объем работы проделал. Он мелькал, как с одного края на другой успевал перебегать, участвовать во всех игровых эпизодах. Не забил Макалистер, не забил. Счет остался прежним. 18-13 Новая Зеландия лидирует и ведет в счете. Напомним, что это второй четвертьфинал сегодняшнего дня Кубка мира 2007 года. Встречаются сборные Новой Зеландии и Франции. А вот мы видим, что из замены Коллинза Массо заменил. Да, вышел. Крис Мазо выходит вместо него в третьей линии схватки. Это тоже определенное усиление. Да. С новыми силами осталось ему пробегать меньше 20 минут. Я должен он весь отдаться этой сейчас борьбе. Ну и Новая Зеландия. Видим, Леонард там очень неплохо выводил в таком красивом прыжке. Вот, и теряет здесь. Ну, игра вперед. Седрик Эйманс. Игра вперед. Еще в первом матче с аргентинцами он допускал немало ошибок. И он же вот здесь на ровном месте. Вот так мяч выскальзывает. Не рассчитал. Ловил он, принимая не на грудь со сведенными локтями. А мы видим, Рококо набегал и был вынужден перепрыгнуть, чтобы не врезаться двумя ногами с разгона. Что же касается Макалистера, который, конечно, себя корит. Да, и за то, что реализовать. Но я не понимаю, почему не Иванс бьет, потому что он, в принципе, за Картером как бы считается штатным бьющим. Может быть, сам не стал брать на себя. Может быть, команда хотела как раз, чтобы Макалистер не так переживал за то удаление свое. Потому что удаление добавило, скажем так, седых волос в актив команды новозеландской. Вот это Макалистер. Потому что, в общем-то, 10 очков потеряно. Пилус и Иванес, два ветерана.
которые играли. Сейчас остается им только уже безучастно наблюдать за тем, как развиваются события на поле. Мы видим, что владение мячом на 67% против 33% у Новой Зеландии. По территории 58-42, а по территории в 22 метрах 66-34. И вот посмотрите, как очень хорошо. Красиво, едва не ушел. Успевает отдать пас, чуть-чуть не разбериха там, не игра вперед, да? Да, замечательно. Вот то, что индивидуально умеют играть новозеландцы. Одно движение на противоходе. Поймал аж троих игроков. Вот здесь вот... Этот рывок и просто Лисаль, да? Чем Лисаль зацепился, чем он зацепился. Мне кажется, одним пальцем за вот веревку шорт просто удерживал. А очень неплохо отдавал Мулиане, а тот был не готов, не смог подхватить. Ну, пас, есть, скажем так, уже честно, пас был Иванс, не совсем хороший. Ну, не совсем хороший, но все-таки вот даже будучи сбитым, да, там Лисаль на нем повис буквально его. По центру поля назначаемая схватка, мяч у сборной Франции, они же этот мяч отыграли уверенно, но вот здесь вот уже подоспели и новозеландские игроки пытаются передавить, и там вот уже даже тащут по полю лежащего французского игрока. Шабаль над мячом склонился. Он так и остался лежать между прочим. Ну, вот сейчас французам надо быстрее выносить мяч. Двое пытались поставить блок. Но мяч не выйдет, Быстрый розыгрыш и разгоняют там. Игра вперед. Понадеялся на свои силы, на то, что сможет оббежать, ну, так скажем, по дуге своего соперника. Это был Рокко Коко. А вот и Мишалак готовится появиться на поле. Теперь по две, да, и уходит Баксис. Уходит Баксис, который набрал сегодня 8 очков из французских 13. То есть только попытка Дюсотуара не на счету Лионеля Баксиса. Теперь вместо него и на позиции диспетчера Вейера, и на позиции, скорее всего, бьющего, я предполагаю, будет у нас Фредерик Мишалак. По две замены остаются у Лапорта и у Грэма Хенри. Схватка на 10-метровой отметке с мячом сборной Франции. Ну вот сейчас в такие минуты, я думаю, решается, у кого, как говорится, зубы крепче, у кого сильнее характер. И вот там показывал. Ох, да, и Мишалак сразу. Мишалак, свежий. Первое касание мяча Мишалака. Свежими силами он понимал, что его сейчас собьют, успевает отдать пас на Яник Жозьон. Попытка. Вы посмотрите, чудеса творят французы. Жозьон-то молодец, но все это сделал Мишалак. Вы согласны? Да. Да, этого много стоит. Вот ради этого нужно смотреть регби. Что, план Лапорта срабатывает с этим заменом? Если бы Фред сейчас играл 68 минут, он вряд ли вот так бы бегал. Смотрите, на ускорение. Ну, Мишалак вообще-то бежит-то немедленно, скажем так. Во-первых, очень хорошо он распорядился мячом. А Жозьон еще успел зацентрить, что называется. То есть он... Обратите внимание, после этого двинулся ближе к центру, чтобы тому же Мишалаку, если он будет пробивать, было проще. И сейчас, опять критическое положение. Как он вовремя начал Фредерик разворачиваться. Да. Он не ждал, что пока он врубится, он, поняв, что все равно его неминуемо сейчас собьют, начал разворачиваться заранее. А бьет-то и Лисаль. И забивает. Точно, а первый раз он не забил. Сборная Франции выходит вперед. 20 против 18. Первый раз, потому что как повели новозеландцы, там вплоть до 13-0, и только тут первые очки были. До этого здесь тащил вот Дамьен еще, Трай, мы знаете, видели, да, Алексей, позиционная ошибка Рококока была, который показывал, что он будет брать крайнего игрока. Возможно, ему нужно было как раз переключаться на Фредерика Мишалака и его сразу останавливать. Ну, что сделано, то сделано. И вновь там продолжает финтить, по-моему, Царевский. С мячом внутри своих 22 метров. Бросает назад. И Доминиси выходит, кстати, мы видели замену. Нет, не выходит мяч. Доминиси вместо Иманса. Седрик не заметен абсолютно сегодня был на поле. Мы говорили, Кристоф Доминиси – это один из символов наряду вот с теми, кто сегодня начинал. Ибанес и Пилус. Но возраст, 35 лет. Весь матч не позволяет, а последние 10 минут почему нет? Слишком много нарушений со стороны Новой Зеландии и... На этом как раз и играют французские регбисты на каких-то определенных ошибках новозеландцев.
Ну и имеют они, сейчас скажем, и моральное, и в некотором смысле и территориальное преимущество по ходу этого матча. А у нас пошла последняя 10-минутка этой встречи. И Иванс, посмотрите, Иванс, который сам вышел, вот почему он и не бил. Да, видимо, чуть-чуть прихрамывал, и Иванс таким образом меняется, и меняется на Исайю Тояву, совсем молодой игрок, Маури, 21 год ему. Очень непростое положение для новозеландских регбистов. И вроде бы и такую рабочую попытку они сделали, и смогли выровнять игру и выйти вперед. И, в общем-то, индивидуально каждый из них играет Шабаль там. И поинтереснее, и посильнее, чем французы. Но вот французы, ну, на каком-то, не знаю, на втором дыхании, на третьем дыхании. Посмотрите, какой удар! Какой удар! На подъеме, да, на подъеме Франция. Был, да. И кто потом может кинуть камень для Порта, скажите, Алексей? Я думаю, что никто. Как мы сегодня шутили, что Эштон специально плохо начал турнир, да, для Порта тоже сказали, да, мы специально Аргентине проиграли, хотели встретиться с Новой Зеландией в четверть. И напомнить им, да, о победе в 99-м году. Ну, советуются новозеландцы. Для них этот расклад совершенно не интересен, потому что именно в этом году 20-летие первой победы сборной Новой Зеландии в первом кубке имени Веба Эллиса в 1987 году произошло это радостное для новозеландцев событие. Кстати, вы знаете, самое удивительное, у Лепорта одного из ассистентов, ну там мы знаем, что в регбийной сборной есть отдельный тренер нападающих, тренер защитников. Так вот, тренер защитников, его зовут Давид Элис. Это если произносить на французский манер. А по написанию один в один Элис. Так что один из тренеров сборной Франции носит фамилию, собственно говоря, родоначальника всего регби. Да. Ну, я думаю, что это не совсем редкое, так сказать, сочетание Уэб-Элис. Ну... Восемь минут. Оливер просто жалко смотреть. Да. А посмотрите, какие Впрочем, глаза. На Ибаньяза тоже. Ну, во всяком случае, сборная Франции пока впереди. Ну, это очень шатко. Два очка за 8 минут. Конечно, это и дроп. Маятник туда-сюда качается здесь. Ну, он может качнуться и не в сторону как раз Новой Зеландии. По две попытки, по два штрафных. И вся разница, вот эти два очка, в одной из реализаций. Причем реализация одну Баксис, одну Элисель. Вот уже здесь видимо, что не тянут время новозеландцы. Мог бы постоять с мячом еще в зачетке новозеландский уступая игрок. В счете, им, собственно, сейчас тянуть то время чревато. Вперед, а находятся они на своей половине и выйти оттуда своих они 22, не могут. Причем, да. Грэхэм Хенри озабочен он таким поворотом событий. Джон Коннелли, тренер австралийцев, тоже сегодня очень сильно озабочен был. Ну, сейчас ему уж не позавидуешь, скажем так. Я думаю, что австралийцам, которые в этом году умудрились переиграть новозеландцев, один из двух, помните, за Бледислава, да, в рамках трех наций, наверное, полегчает все-таки, если и Новая Зеландия сейчас проиграет. Они скажут, ну, вот, не судьба была в этом году. Страна на океане. Впрочем, от океаниты еще один претендент у нас завтра будет. Это Фиджи. Но, правда, против могучих Спрингбокс, третьего участника Кубка трех наций. И вы знаете, я уже думал так, что сборная Англии открыла вот после окончания первого четвертьфинала, когда англичане победили австралийцев. Дорога новозеландцев в финал. Да, Новой Зеландии открыта дорога в финал, но мы видим, что эта дорога ухабиста, терниста и совсем непроста и не пряма. Пока у них пятая фаза атаки, они владеют преимуществом, правда, не сильно перешли там. Слишком далеко они еще да. Зачем по полю, чтобы здесь атаковать линии нападения. Здесь надо, наверное, силы поберечь. И, Брэндон в общем-то, Леонард. Вере поувереннее играют новозеландцы. Им нужно им больше веером играть. Не дают там пройти МакАлистеру. Часто берет игру на себя. Милс Мулиана там также старается, его партнер, центральный трехчетвертной. Рококо бросается. Ничего пока не получается. Да, Эндрю Хор через нападающих. Налево начали было разворачивать веер, но игра, судя по всему, здесь враг перейдет. Да, ну быстрый подхват. И вот здесь едва не было прорыва, между прочим. Исайя Тояву, который совсем недавно вышел на замену. Уже вторую замену на позиции 10 номера. Напомню, что когда Картер ушел, сначала Ник Иванс вышел вместо него, а потом Иванс, видимо, из-за травмы вынужден был замениться на Исайю Тояву. Да, ну вот почему такие вот Грэхэм Хенри совершил замену, убрал Дэна Картера? Картер хромал, могла быть небольшая травма. Но Келлахер, нет, да. Хотя Келлахеру также дважды оказывали помощь, не помню.
И опять бросается МакАлистер. Он, несмотря на то, что он отсидел 10 минут, да, он все-таки один из ценных игроков сегодня. Ну, конечно, это центральный трехчетвертной, и он выполняет работу, причем работает на износ, можно сказать, в этом матче. Левым флангом здесь возможен быстрый прорыв. Капитан Новой Зеландии. Опять берет игру на себя. Самоотверженно врубаются All Blacks. Повторение вот предыдущей атаки, когда новозеландцы совершили попытку. Но вот здесь вот, мне кажется, все-таки не поодиночке пытаются пробить и индивидуально сыграть новозеландцы. Кстати, предыдущая попытка Саяла, она вот так же начиналась. Поэтому, в общем, то, что принесло плоды один раз, почему бы не попробовать опять? Ну, уже и Франция перестраивается, уже не дадут они так спокойно сделать попытки. Все дыры не заткнешь. Там... Ну, хотя мы видим, очень аккуратно вот отступает тот же Шабаль постоянно, обратите внимание, да? Постоянно готов дернуться направо, налево, если вдруг последует быстрый прорыв. Да, мы напоминаем вам, что остается уже 4 минуты в атаке Новой Зеландии. И вот сейчас, если новозеландцы смогут совершить попытку, это во многом может определить и финальный счет. А там и реализацию, возможно. Хотя, кто будет бить, уже совсем непонятно. Вот продираются как Продираются, уже метров 6 теперь. Да, уже вот мы видим линию, это 5-метровая линия. 25-я фаза атаки. Вы посмотрите, как Карл через Хейман, ноги теряют. Вот, едва не теряют, я бы сказал. Вы знаете, нет, теперь по-моему, потеряли мяч. Новозеландцы потеряли мяч со стороны Франции. Да, вот там пытается Элисаль достать этот мяч. Да. И все, через... Очень опасно. Опасно потому это... что паст у него вы, плохой, вот здесь во-первых, вот хорошо. Здесь вот можно... Ах, и вот здесь... Можно атаковать, можно, но здесь... Ну, он дождался, собрал троих на себя. Правда, подбежали партнеры, но поздновато. Очень медленно действовал, это Крис Джек был. Да. Саяла готов поднять мяч и бросается в этот самый момент Ван Сен-Клер, но поздно. И там попытка прорыва Мулианы. Какое напряжение матча. Вот посмотрите, 78-я минута встречи. Саяла смотрит, кому бы отдать. Решает вот здесь сыграть через центр. Здесь все на месте. Все на месте. Центр. Нету, вот, нету движения вперед. Посмотрите, Саяла отдавал на мяч. На линии 22 метров. И вот здесь вот... Опять. МакАлистер. Опять МакАлистер. Но нет поддержки. Вот сейчас нет как раз поддержки. Уже нужно освобождаться. Он должен освободиться, да, от мяча. Он как бы не был свистка еще сейчас. Мяч контролируют новозеландцы. Саяла бросается. Сколько же сил он сегодня отдал в игре? Вот Коллинз не меньше, но Коллинз давно заменен. Родни Саяла бросается и бросается. Он автор одной из двух попыток наряду с МакАлистером. У французов, напомню, 900 вары Жозьон заносили. Опять теряют мяч. Новозеландцы вот в этом... Ну что, не везет просто, не везет новозеландцам. Ричи Мако там стоял над мячом, и потом этот мяч от его ноги вылетел к французам. И сейчас французы, может быть, не совсем хорошим ударом, но напоминаю, что 79-я минута встречи. Разница в 2 очка. Что-то нужно делать новозеландцам, чтобы спасти эту встречу. Ну, Лиссель устал просто. Он уже такое ощущение, что он уже просто, вот посмотрите, во-первых, да, до этого его там приложили, да, потом он когда поднялся, в итоге у него уже не было абсолютно никакой возможности прицелиться подальше. Вот обратите внимание, Франция, да, 169 захватов. Большая часть все-таки вот в этих нескольких фазах, когда... Да, 25 фаз атаки, это дорого стоит. Такое вообще бывало? Нет, наверняка бывало. Бывало, конечно, да. Какая-то не Лиссельт на коленях? Замерли новозеландские болельщики. Представляете, какой путь проделали они, чтобы оказаться на Миллениум стадиуме в Кардиффе, в Уэльсе? Полторы минуты. А вот передразнивают, изображая хаку, французские болельщики новозеландских. Ну что, да, Франция... А вот Капаупанги-то они не выдали, может быть, зря? Французы показали, что знают они, как играть против новозеландцев, знают, имеют характер, и выступают они, конечно, не сказать, что у себя дома, но на своем континенте, как минимум. Итак, секундомер вновь запущен. Оставшиеся полторы минуты после того, как помощь Элисальду оказывали. Здесь Уэйн Барнс очень четко, чтобы потом не было претензий, да, для задержки времени. И возможен здесь прорыв. Возможен прорыв по центру. Нет. Нет. Это был Сетивени Сививату, но был заблокирован. Слишком много играют линии нападения. Опять на 22 метрах. И вполне возможно, что играть-то им нужно было больше линий трех четвертных в этом компоненте, а не по семи. Правым флангом и потеря.
потери, едва не было перехвата мяч здесь. Мяч отлетел назад, вот здесь, если уверенно сыграют сейчас. Нет, преимущество у Новой Зеландии. Да, ну, преимущества нет, а мяч сохраняется. А, да, есть преимущество. Я просто не видел руку арбитра. Посмотрите, попытка пробить дропбол, не долетит. А разница-то 2 очка. Если бы он сейчас вошел, то уже Новая Зеландия бы вела, у Франции бы почти не оставалось времени. Посмотрите, вот сейчас, что значит, тянут время, французы будут бегать вот сейчас. Как бы не добегался. Да, ну и уже заканчивается основное время. Осталось всего лишь 30 секунд. 30 секунд до окончания встречи. Да, Грэм Кеннери, конечно. Назревает вторая сенсация первого игрового дня четвертьфиналов. Видим, не верят просто своим глазам болельщики сейчас на Зеландии. Не верят. Кто бы мог подумать, держится Австралия проигрывает Англии. Франция на данный момент к концу основного времени встречи побеждает сборную Новой Зеландии. Да, да, Кубки мира, вот как первый взяли новозеландцы, так с тех пор уже пятый раз подряд. Мы не будем забегать вперед, но вот уже 80 минут. Правда, атака продолжается, а как только мяч станет мертвым, судья Уэйн Бартс сможет свистнуть. Пока атака продолжается, атака левым флангом. Новая Зеландия продолжает давить. Да, думаю, Уэйн Бартс очень внимательно контролирует сейчас этот момент. Чудо в этом матче не случится, потому что любой сейчас... Выход Шабаль. Против него был Рококо, но не очень уверенно. Захватывают там. Переводит игру враг. Но инициатива по-прежнему у Новой Зеландии. Мяч их. Именно поэтому он продолжает разыгрываться. Именно поэтому Уэйн Барнс не свистит. Ну, пока мяч не станет мертвым, как говорится. Недалеко от центра поля. Захват Саайала. Контролирует мяч. Быстро подхватывает Брэндон Леонард. Но слишком далеко. Бросает Эндрю Хора. Хор переходит центральную линию. Но вот потеря мяча. И вот Жан-Батист Элисальт убегает. Убегает к своим 22 метрам. Выбивает в аут. Выбивает пусть даже внутри 22 метров. Это не важно. Это не важно. Уже прошла минута. Свисток есть. И вы не поверите, друзья мои. Из трех команд Кубка трех наций. Абсолютных лидеров мирового рейтинга. Две уже отправляются домой после Австралии. Это же делает и Новая Зеландия. Вот вам старушка Европа. Вот вам шесть наций. Сначала Англия. Теперь Франция. Невероятно. Англия-Франция. Именно таким будет тот полуфинал, который должен был быть не менее захватывающим. Но это должна была быть Новая Зеландия и Австралия. Вместо этого старый континент целиком. Англия-Франция. Традиционное дерби. Что же касается их соперника, то там пары определятся завтра. И там уже, я не знаю, каких сюрпризов ждать. Также можно предположить, что и Фиджи выиграет у ЮАР. Также можно предположить, что и Шотландия выиграет, Аргентина тогда. Я уже не знаю, Алексей, что ждать от завтрашних четвертьфиналов, но то, что сегодня мы увидели незабываемые матчи, которые наверняка войдут в историю Кубков мира. Вторая историческая такая победа в Кубках мира с 99 года сборной Франции над сборной Новой Зеландии. Несомненного лидера мирового рейтинга новозеландцев обыграли на стадионе Миллениум в Кардиффе. Разницей в 2 очка закончились эти оба четвертьфинала. Какие плотные, да? 12-10 там, да. 20-18 здесь. Нам уже нужно просто, друзья мои, прерываться, но не подвести итог такого матча невозможно. Теперь из 4 встреч в 6 Кубках мира между собой 2-2 между Новой Зеландией и Францией. И первая победа Франции над Новой Зеландией за последние 7 лет. Итак, первый полуфинал через неделю Англия-Франция. Что же касается второго, то сначала пройдут завтра, друзья мои, четвертьфиналы. Призываю вас их не пропустить на нашем канале UR Fiji. И затем вечером в прямом эфире Аргентина-Шотландия. Для вас работали и будут работать Дмитрий Шмаков и Алексей Попов. До свидания. And disbelief, I guess, just as they were in 99. You know, just looking around the stadium, there's lots of French flags flying, and so there should be. With lots of patches of black, and they are sitting very quietly. Let's hear from Richie McCaw. Well, Richie McCaw, you can say it, it's almost been a terrible day for you. What's your immediate reaction? Oh, man, I'm not sure. It was a hell of a test match. Yeah, I've lost words really. French, you know, as we always knew they could in the second half, up the tempo a wee bit. We sort of perhaps lost a wee bit of composure. Thought we got it back there, but we just can't afford to do that in a quarter final. They just seem to have that ability to come back at you, don't they? It's not the first time they've done it in such a big match. No, tell me about it. I can't explain it, mate.
you know, we believed we had the goods at half time. We talked about wanting to keep the tempo up and play our game. Cripps got lulled into playing a bit of ping pong in the first half. Just one of those days that you want to forget. I know it's very difficult for you, but I mean, how big a blow is this for New Zealand rugby? I mean, you've been such overwhelming favourites for this tournament for so long. Yeah, I guess we have, but you know, we knew that. We tried to prepare as such. You know, we've been in big matches before, and you know, these guys play a lot of rugby. But you know, big matches is where you got to play. Everyone's got to stand up, and perhaps as a team today, we were a second best team. Richie, thanks for coming to talk to us. So the French continue their celebrations. Shattered man, Richie McCaw. Well, the World Cup, it brings out special deeds on these special days. And the French can stand up and say that this was their day. Well, doesn't Argentina seem a long time ago now? It does. Well, Grant, I think they sat back and said this is not good enough. We've got to rectify it and give credit to Laporte somehow. He's managed to put this team out here today. And they've come away with a huge victory. Well, we did talk about points at the beginning of the second half, how crucial they were. And France got them. And then they got the match. Rafael, even as how satisfying is that? Well, you know, it's a win. I think it's a good win. We make them play on the wrong way. I think we were really brave, and we, you know, when the team spirit is there for the French, you know, it's difficult to stop us. 13-3 down at the interval. Did you think the match was getting away from you? Well, you know, with the search to score, you know, especially half time, and the way the All Blacks play in the first half, we needed some big effort to come back into the game, and this is what we did. And you seem as a nation to have this ability to turn the matches around against New Zealand. Yeah, well, you know, the All Blacks, great team. They were the favourite on this tournament. We had some tough moments during the game, but I think the whole, you know, the way we play with some commitment and bravery, I think this is what made the difference today. And a quick word, a Northern Hemisphere semi-final next weekend. Yeah, it won't be the Three Nations like everyone was expecting. We were not really happy during the week before the game, hearing that it would be just a contest between teams from the Southern Hemisphere, and you see England and you see France in the semi-final. So I think it's great news for the Northern Hemisphere. Well done tonight. Thank you. Rafael Ibanez, the captain of the victorious French side, who've done the job again on the All Blacks at a Rugby World Cup. Those magnificent scenes if you're a French supporter. Heartbreak for the All Blacks. Well, I've got to say this, Hamish. The French are going further, but referee Wayne Barnes shouldn't, because he missed too much tonight. Offside at Ruck and Maul on frequent occasions when unpunished by the French. Forward pass was missed, and that's not just his fault. That's the touch judge as well. And a needless sin-binning of Luke McAllister, which was very costly for the All Blacks. I guess this is the enigma of the World Cup, though, Grant. You ride your luck. It was on their side today. The All Blacks really just weren't good enough to come back under that onslaught. A couple of decisions didn't go their way. And it just seems they had one method, really, which was sort of through the middle or around the fringes. Yeah, pick and go. But didn't exploit it. Controlled possession, but those vital times just turned it over to the relief of the French. Bernard Laporte, fair play to him. He picked the team to win this one, and they've done the job. 2018 over the All Blacks, two tries apiece. France to play England in the semi-final. New Zealand are going home. Just looking at those stats, look at the number of tackles that France had to make, but a lot of that was in the close quarter stuff. So while it expended energy in many ways, it didn't always test the French defence.
Handling errors by the All Blacks, 10. That was costly also. Set piece possession, very good. All Blacks at scrum and line out tonight. Ali Williams was dominant. They had the territory in possession. Numbers, look at that, 72%. The territory normally is the critical factor in the game today. They had that as well. But the ultimate critical one is the one at the top. The score. That's where you want to be on the right side, and the All Blacks weren't tonight. Well, you can throw the stats out the window, Grant. I mean, that's a game the All Blacks, on paper there, was a scene, should have won. Well, it was a game where there was so much skullduggery coming into it involving jerseys. That all seems so trivial now. Well, now can France go all the way? Have they played their final here this evening against the All Blacks? Well, we're here in Cardiff. I just hate to imagine what it's like in France at the moment. I hate to think what it'll be like in New Zealand at the moment, Hamish. Oh, I don't even bear thinking about that, to be honest. Some match highlights here. Now the French rode their luck a bit tonight. But as AJ said, there's the sin binning, which was ridiculous. The resulting penalty, and that gave France the momentum. Yeah, you hit on the head. That was the turning of this match. The innocuous obstruction by McAllister. And things started to go downhill from there for the All Blacks. And France just grew from strength to strength. This is a French try here to Ducetoir, where they'd worked the numbers very well on the right-hand side. Well, that tied the match up. At 13 apiece. Good try there by Soriolo. Pretty happy with his match tonight. Critical. Yeah. With this kick not going over. Save out Borgon. Get a different view of that. That's the head-on view. That's the forward pass to Michelac. Good sense there. Mind you, heard the communication. Turned. And there was Jozion to seal the fate of the All Blacks. And Alisard, cool as you like. That was the final nail in the coffin. You know the All Blacks are getting desperate and perhaps have run out of some ideas. And you've got to start drop kicking at goal from 50 metres. 20 points to 18. France advanced to the semi-finals of the Rugby World Cup 2007. Well, Bernard Laporte, congratulations. Can you put that into words, just how satisfying that must be? Yeah, I'm very happy about the spirit of my player, because it was very tough against a good team. New Zealand is a good team. It's the best team in the world since 4 years, and they were the favourite of this competition. And it was tough for us, but we play with a lot of heart. And I am very, very happy about the prediction of the player. Did you have to change things around at half time and play a different game? You came back so strongly in the second half. Yeah, we lose at half time. Then we have to win. We have to take the ball, to keep the ball, to attack, and we change a lot some player. Now it's okay, but it's not the same for whole match. And the nation, you seem to be able to do this to New Zealand. One thinks of 1999. Yeah, but all match is another story, and I am very happy today. You are very happy today, and looking ahead to next week, a Northern Hemisphere semi-final for you. Yeah, another game against England now, and it's not easy. We know England; it's a strong, good team. We have to prepare this with pleasure. A repeat of 2003. You want a better result this time, though. Wait and see. Thank you. Congratulations. Bernard Laporte, coach of France, talking about their game next week with England. Well, they're going to have some battered bodies to put back in shape first, but they'll worry about that tomorrow. Tonight,
they will celebrate. And they deserve to do so. They played with a lot of passion, a lot of heart. They are very good defensively. They brought that to the table tonight. It's just, as we know, of the French, Grant, it's just typical, isn't it? The unpredictable. Are they going to turn up tonight? A victory for the All Blacks. A lot of supporters out there thought the money was in the bank, as they said. The French came here with a different attitude. And maybe a belief they haven't had the previous 4 weeks. And said, we can come and beat the All Blacks tonight. Well, the stadium is ending out. Graham Henry. Can you put into words just how disappointing this evening is for New Zealand rugby? Oh, it's very disappointing for the guys. You know, they've given their all over the last 4 years. They're a great bunch of young athletes. We've got a lot of pride in them. Well, I'm very proud of them. Just didn't happen tonight. We just didn't finish up with enough points, I'm afraid. It seemed to be going quite well in the first half. What do you think went wrong? Oh, well, we just didn't get rub of the green much. But, you know, the French played particularly well. I thought they defended superbly. They took their chances. We had a couple of chances we didn't take, so obviously very disappointing. I mentioned 1999 to you before the match. Yet again, France seemed to have turned it around on New Zealand. Yeah, they have. They've won the game. They'll be delighted, and they played well. Do you think there was any more that you or the coaching staff could have done? No, I don't think. I think we had a very good week building in. We trained well. The guys were up for it. Didn't happen. Thanks very much, Graham. Please. Graham, would you mind talking to us? Graham Henry, no doubt, like the team, like all of New Zealand, shattered in the end by this 20 points to 18. The All Blacks Rugby World Cup campaign for 2007 is over. Beaten 20 points to 18 by France. Returning now to Mike and the team in Paris. Yes, it's still quite hard to believe, isn't it? And the horns haven't stopped honking here in Paris since the full-time whistle blew. France, of course, the second quarter-final upset, defeating the All Blacks 20-18 in Cardiff. We're back after this break. Welcome back. Well, the All Black World Cup dream is over. And joining me in our Paris studio, former All Black Case Muse, the former French international Tony Marsh. And firstly, Case, I guess we all watched it. We saw what happened. What went wrong? Mate, I have to come back to the Simbining. You know, the game changed there. I also thought when Byron Callahan went off, we lost a bit of direction. We started playing one-off rugby, you know, trying to do it, individuals trying to break the line, you know, but everyone saw what happened, and, you know, France got the bounce of the ball, they got away with hands in the ruck, they got away with a forward pass, and, you know, just didn't go New Zealand's way. You can hear the horns from the Champs-Élysées behind us, Tony Marsh, and you know, let's talk about the French passion, because really that's what got them through this game in the end. Yeah, definitely. It was no secret before the game that, you know, the French were going to play with a lot of passion, and we were going to try and be aggressive with the New Zealand team. In the first half, they kicked away a lot of ball. In the second half, they used it a bit more, had two scoring opportunities, scored both times, and that was the difference, really. What's this win going to mean for France when they come back here to Paris? I think, Mike, you can hear the horns going off in the background. I think this is going to be huge. I think no one expected the French team to beat the All Blacks today, so their public and this country is going to get right in behind them, and I would say it's going to be very hard to beat this French team now. Thank you, Tony. Well, let's take a look then at the first half highlights.